네, 다 같이 기도드리겠습니다. Помолимся вместе. 거룩하시고 사랑이 충만하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и любвеобильный Отец Господь наш, мы благодарим Тебя. 우리를 그토록 사랑해 주셔서 또 죄와 형벌로 영원히 고통받을 저희들을 위해 또 이 땅에 또 예수님을 보내주셨습니다. Господь, мы были теми людьми, которые за свои грехи должны были получить наказание Твое, страдание, Господь, но Ты проявил свою великую любовь и даровал нам спасение. 그리고 우리의 죄를 대신해서 또 십자가에 못 박혀 또 피 흘려 죽어주시고 또 사흘 만에 부활하셨습니다. За наши грехи на кресте, проливая свою кровь, умер и воскрес, и сделал нас, осветил нас, Господь. 그리고 우리가 십자가의 대속을 또 믿음으로 말미암아 또 구원함을 얻고 또 주님의 자녀되는 또 권세를 허락하여 주심에 너무나도 감사를 드립니다. И посредством веры в дело Твое, совершившее на кресте, Господь, мы обрели спасение, и за ту благодать и за возможность, которую Ты проявил нам, чтобы мы стали чадами Божьими, мы благодарим Тебя. 또 주님께 은혜를 받고 또 그 은혜에 또 보답하며 살아갈 수 있는 또 기회를 허락하여 주심에 너무나도 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за ту дарованную возможность в этом мире, в процессе нашей жизни, жить жизнью воздаяния за Твою великую благодать, которую мы обрели от Тебя. 주님의 몸된 교회를 허락하여 주시고 또 그 가운데 주님께서 또 공급해 주시는 또 말씀과 사랑을 또 채워나가며 성장될 수 있는 또 삶을 주시며 감사를 드립니다. Господь, Ты прилепил к своей телесной церкви, Господь, и наставляешь нас посредством Слова Твоего, направляешь наши стези на пути праведные, Господь, и благодарим Тебя за это. 또 성령을 우리 안에 보내주셔서 우리가 마땅히 나아갈 길을 밝게 비춰주시고 또 주님께서 저희들의 삶을 또 이끌어 주심에 또 감사를 드립니다. Господь, благодарим Тебя за Святого Духа, которого Ты послал нас и поместил в нас. И этот Святой Дух сиянием света Своего раскрывает пути, по которому мы должны будем идти. И за эту проявленную милость к нам мы благодарим Тебя. 또 형제자매님들을 또 함께 곁에 주셔서 저희들 합력하는 가운데 주님을 위해 힘있게 살아갈 수 있는 또 시간 또한 허락하여 주시며 감사를 드립니다. И, Господь, благодарим Тебя за дарованное время для того, чтобы мы с братьями и сестрами могли драгоценно и, служа перед Тобою, пребывать, проводить все наши времена, Господь. 주님께 너무나도 많은 은혜를 저희들 입었습니다. Господь, мы обрели от Тебя великую благодать. 그리고 주님 오실 날이 너무 얼마 남지 않았다라는 것을 너무나 잘 알고 있습니다. И мы также осознаем, что до второго Твоего пришествия осталось недолго. 저희들 그 은혜에 힘써 또 보답하는 삶이 될 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы мы могли быть старательными за Твою благодать и чтобы мы жили жизнью воздаяния Тебе. 무엇보다 아직도 하나님을 알지 못하고 이뤄진 영혼들에게 또 복음을 또 힘있게 전해서 그 사랑을 깨달을 수 있는 그 일에 또 힘쓸 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы Ты вел нас, чтобы мы более и более усердствовали для работы, чтобы потерянные души, которые не осознают ничего, для того, чтобы мы им могли доносить истину, и они могли узнать Твою истинную любовь Божию. 주님의 재림의 때가 가까울수록 저희들 또한 또 많은 어려움들을 겪고 있습니다. Насколько больше приближается день пришествия Твоего, Господь, настолько и больше у нас появляются многие трудности. 그 가운데에서 교회와 또 형제 자매님들을 주님께서 지켜주시고 Среди всего этого, Господь, сохрани наших братьев и сестер и церковь. 저희들 더욱더 더 깨어 살아가는 그리스도인들이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы мы стали теми христианами, которые будут более и еще усерднее бодрствовать. 주님의 재림과 하늘의 소망을 바라보는 가운데 Господь, взирая на Твое второе пришествие, Господь, 또 어려운 가운데서도 묵묵히 또 마땅히 견딜 수 있는 또 힘을 허락하여 주시고 Господь, во всех трудностях, Господь, даруй нам силы для того, чтобы мы могли преодолевать все это.
주님 앞에 섰을 때 칭찬과 또 존귀와 영광 가운데 함께 할 수 있는 또 형제 자매님들이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы все братья и сестры, когда они предстанут пред Тобою, получили хвалу от Тебя, Господь, и в любви и милости Твоей, чтобы они могли пребывать. 또 말씀을 통해서 저희들의 마음을 일깨워 주시고 Господь, Словом Твоим пробуди наши сердца. 주님의 말씀 앞에 저희들의 마음을 또 정하는 귀한 시간들이 될 수 있도록 인도하여 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы эти времена стали драгоценными для того, чтобы через Слово Твое мы могли изменить свое сердце. 또 몸이 불편하신 형제 자매님들 또 많이 있습니다. И также присутствуют многие братья и сестры, которые находятся в телесных болезнях. 주님께서 합당한 위로를 허락하여 주시고 Господь, даруй им свое истинное утешение. 또 하나님께서 계획하시고 계시는 그 선한 뜻이 또 그 가정들을 통해서 또 온전히 이루어질 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И, Господь, помоги, чтобы через все эти ситуации жизненные Ты показал истинную свою волю, Господь. 오늘의 모든 시종을 주님께 의지합니다. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Все сегодняшнее время отдаем в Твои руки, Господь, и молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 지드라스트부이체 Здравствуйте. 한 주간 평안하셨어요? Как вы провели неделю? Все ли у вас в порядке? 예, 저희도 잘 지냈습니다. Мы тоже хорошо поживаем. 이렇게 이제 그 영상을 통해서 또 이제 말씀을 이제 듣는 것도 오늘이 이제 마지막일 수 있을 것 같아요. И прослушивание слова через видео, через видеозапись такую, наверное, будет последним изо всех записей. 다음 주부터는 이제 교회에서 함께 모여서 또 이제 말씀을 듣고 또 함께 또 복음을 전하는 그런 시간들이 이제 주어지게 되었습니다. И произошло так, что со следующей недели у нас заново появилась возможность вместе трудиться ради Евангелия и вместе собраться в церкви. 그리고 여러분들이 다 함께 또 마음을 모여 기도해 주셔서 또 그 동안에 또 신앙적으로 이제 믿음적으로 또 많이 흔들려서 어려움을 이제 많이 겪고 그러신 분들이 없으면 너무나도 감사가 되는 것 같아요. И также благодарен тому, что посредством среди всех этих времен, которые мы проживали, среди всего этого промежутка времени не было тех людей, которые сильно колебались в вере. 주님께서 다시 기회를 주셨습니다. Господь нам заново дал шанс и возможность. 그래서 이제 남은 한 주 동안 또 앞으로 주님을 위해서 우리가 남은 시간들을 어떻게 살아가야 될지 또 마음으로 이제 고민해 보시고 또 기도해 보시고 И следующую неделю, последнюю, перед нашим собранием, нужно хорошенько задуматься, как же мы должны будем проживать последующие времена, последующее время, которое Господь нам позволил, и с какими же планами, с какими же начинаниями нужно все начать. 다니엘이 주님을 위해서 뜻을 정했던 것처럼 Как и Даниил решил в своем сердце, он был решил, 저희 또한 마지막 시대 주님을 위해서 또 힘있게 살아갈 것을 또 주님을 기쁘시게 하는 삶이 될 수 있기를 또 뜻을 정하는 가운데 또 이 자리에 모두가 나와 주시면 좋으실 것 같아요. И хотелось бы, чтобы посредством раздумий вы в действительности в сердце приняли решение и с определенными рвениями, с определенными мнениями могли заново собраться на этих местах. Желаю от вас этого. 마지막으로 주님을 위해서 저희 불태우다가 또 주님을 또 함께 또 맞이했으면 좋겠습니다. Сгорая в пламени Господнем, хотелось бы, чтобы до конца всего нашего времени мы могли трудиться ради Господа и таким образом встретиться с Ним. 같이 성경 찾겠습니다. Откроем вместе Библии. 창세기 29장 Откроем вместе Библии Бытия. 창세기 29장 15절입니다. Бытие 29 глава. 창세기 Книга Бытие 29장 29 глава. 15절로 20절 말씀입니다. Бытие 29 глава с 15 по 20 стихи.
15절로 20절 말씀 Бытие 29 глава с 15 по 20 стихи. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «И Лаван сказал Якову, неужели ты даром будешь служить мне, потому что ты родственник? Скажи мне, что заплатить тебе?» У Лавана же было две дочери, имя старшей Лия, имя младшей Рахиль. Лия была слаба глазами, а Рахиль была красива станом и красива лицом. Яков полюбил Рахиль и сказал, «Я буду служить тебе 7 лет за Рахиль, младшую дочь твою». Лаван сказал, «Лучше отдать мне ее за тебя, нежели отдать ее за другого кого. Живи у меня». И служил Яков за Рахиль 7 лет, и они показались ему за несколько дней, потому что он любил ее. 오늘은 이제 하나님이 이루신다라는 제목으로 또 야곱의 삶을 중심으로 또 말씀을 좀 참고해 보도록 하겠습니다. Сегодняшнее слово мы пройдем под темою «Бог исполняет, исполняющий Господь» и воля, и все про и образ Якова. 자, 야곱의 아버지는 이삭이죠. Отец Якова это Исаак. 그리고 이 야곱에게는 에서라는 형이 있었어요. И также у этого Исаака был 이삭이라는 에서라는 형이 있었어요. и также у него был брат Яков. 그리고 이 아버지 이삭은 원래는 이제 장자인 에서에게 하나님께서 주시는 축복을 이제 주려고 했었지요. И также, конечно же, отец Исаак, он хотел отдать благословение старшему сыну, которое ему должно было передаться от 근데 Господа. 야곱은 정말로 하나님께 이제 축복을 받는 것을 굉장히 갈망하는 사람이었어요. И также Яков был тем человеком, который был в Божьем внимании. Он получил это внимание от Господа. 그래서 이제 아버지인 이삭과 형 에서를 속이고 장자의 축복을 이제 가로채게 되었죠. И также так получилось, что Яков получил первенство свое от своего отца. 야곱은 이 아버지 이삭에게 장자의 명분, 장자에게 돌아가는 축복을 얻었습니다. Он получил благодать от первенства, дарованное ему от Господа. 그리고 베델이라는 땅에서 하나님께 직접적으로 큰 약속과 축복을 얻었어요. И также он получил большое благословение от Господа в местности, в одной местности. 이 야곱이야말로 정말 하나님께서 주목하시는 그런 사람이었습니다. Он получил благодать в земле Вифиле, и этот Яков был человеком, который получил внимание и благодать от Господа. 하나님께서 이 야곱의 인생을 하나님의 계획과 축복 가운데로 인도하는 아주 중요한 인물이 된 것이죠. Господь стал очень важной, Господь сыграл очень важную роль в жизни Якова для того, чтобы привести его к запланированным Божьим планам и запланированному благословению, которое Он обещал ему. 그리고 이 야곱의 이름이 나중에는 이스라엘로 하나님께서 바꿔주시죠. И также имя Якова в дальнейшем меняется в имя Израиля. 한 사람의 이름이 지금의 이스라엘이라는 나라처럼 한 나라의 이름으로 바뀌게 되어요. Имя одного человека – это нынешнее имя всей страны Израиля. 그리고 우리가 하나님이다라는 이제 구약에서 하나님이다라는 것을 부를 때 앞에 붙이는 말이 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라고도 부르죠. И также, когда превозглашали, либо в местописаниях пишется всегда в начале местописаний Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Иакова. 그리고 야곱의 하나님을 이스라엘의 하나님이라고도 부릅니다. И также Бог Иакова, Бога Иакова называют Богом Израиля. 그리고 이 야곱은 이스라엘의 역사에서도 굉장히 중요한 인물이죠. Конечно же, действительно, Иаков важный человек для национальной истории израильского народа. 이스라엘은 12지파가 있잖아요. У Израиля было 12 колен. Есть. 12지파의 직접적인 아버지가 야곱이잖아요. И начало 12 колен, отец всех 12 колен Израилевых – это Яков. 어떻게 보면 굉장히 중요한 인물이죠. Конечно же, он очень важную роль имеет в истории Израиля. 그리고 야곱은 아주 대단한 축복과 또 약속 가운데
이제 시작을 합니다. И также Иаков начал с получения большого изобилия, благословения и благодати от Господа. 근데 이제 창세기에 기록된 야곱의 이제 내용들을 이제 살펴보게 되면은 아주 어떻게 보면은 참 소소한 내용들, 그러니까 작은 내용들, 또 어떤 인간적인 뭐 이해 관계들, 대단한 일들이 아니거든요. Но если мы посмотрим все случаи, все записи, которые есть в Ветхом Завете про Иакова, если мы хорошенько рассмотрим все эти происшествия, все эти случаи, они не такие уж и глобальные, не такие уж и очень важные какие-либо. 야곱은 대단한 약속을 받았는데 야곱이 겪는 일들, 고민하는 문제들 이런 것들을 보면은 정말 소소하다라는 그런 느낌이 들어요. Конечно же, Яков получил большое благословение, большое обещание от Господа, но если мы посмотрим все его жизненные процессы и те мысли и те вещи, о которых он задумывался, мы сможем предположить, либо мы сможем такое понять, что он задумывался об очень малых каких-то вещах. 그러니까 예를 들면은 На примере. 키르기즈스탄에서도 드라마가 있잖아요, Вот 그렇죠? в Кыргызстане тоже есть сериалы. Да. 근데 이제 뭐 마나스 장군이 이 나라를 갖다가 이제 세울 때 막 전쟁 영화 스케일이 큰 드라마들이 있죠, 그렇죠? Вот есть такие блокбастеры, может, еще такие большие исторические писания о Манасе, допустим, да. В истории Кыргызстана есть персонаж такой, Манас, говорится, что он многие земли завоевал, глобально пишется о нем, что он 네. великие дела совершил. 성경에 기록된 이 야곱의 스토리는 그런 이제 규모가 스케일이 큰 그런 것이 아니라 Но в Библии описывающаяся история и процесс всей жизни Иакова не такой уж и глобальный, нету таких каких-то удивительных вещей. 그냥 아침 그 저녁에 잠깐 미니 시리즈 막 이런 거 있잖아요. 스케일 작은 거. Но это сказано, что маленькие какие-то исторические, маленькие какие-то записи, как он что-то делал, но великих вещей не было у него. 집안 문제로 서로 싸우고 서로 웃고 울고 웃고 그런 이제 내용들 그런 드라마들이 있잖아요. Есть же такие сериалы, которые записываются там, с утра встают либо в отношениях каких-то, либо какие-то кто-то с кем-то поругался, плачет, либо отношения выясняют. Ну, такие сериалы. 마치 좀 그와 같다라는 느낌이 들어요. И когда смотришь на историю этого всего, иногда думаешь о таком. Приходит такое ощущение. 결국엔 이 야곱이 이제 이스라엘로 이름이 바뀌게 되는데 Но имя Иакова, оно меняется на имя Израиля, всего народа. 이제 하나님 앞에 이스라엘이라는 이름을 받기까지 어떻게 됐을까요? Перед изменением своего имени, у него какая жизнь была? 야곱이 이스라엘이 되기까지 하나님 앞에서 하나하나 다 부서졌어요. Действительно, перед тем, как стать Израилем, перед тем, как получить это имя, все у него потихоньку разрушалось. 근데 그 부서지는 과정들이 대단한 뭐 일들을 통해서 부서지는 것이 아니었어요. Все его разрушение и проявление себя, либо какого-то персонажа, не происходило через великие какие-то, через удивительные дела, нет. 근데 야곱의 모습을 보면은 우리의 모습도 마찬가지죠. Если мы посмотрим на образ Иакова, он может быть похож и на наш образ. 우리도 똑같이 똑같이 주님의 큰 약속을 받았습니다. Точно так же мы с вами вместе получили большое обещание, дарованное от Господа. 영생을 받았고 또 주님의 자녀가 되었고 그런데 오늘부터 시작되는 우리들의 삶은 어떻습니까? Мы получили великое обещание от Господа, мы получили великую надежду и благословение, благодать от Господа. И наша жизнь сегодня каким образом началась? 자, 오늘부터라고 한번 생각을 해볼게요. Давайте подумаем с сегодняшнего дня. 오늘부터 시작되는 우리들의 삶은 일상의 삶은 어떠합니까? День и либо вся моя жизнь, которая началась с сегодняшнего дня, она какова? 무엇으로 고민하고 무엇으로 갈등하고 또 무엇에 이제 얽혀져 있습니까? Чем ваша жизнь заполнена? Чем ваши мысли переполнены? И на что проявляется ваша надежда? 근데 구원받은 이후에 우리가 정말 원하는 것은
야, 주님을 위해서 정말 멋있게 한번 살아보자. 다들 이런 마음일 거예요, 그렇죠? После спасения определенно у каждого человека есть такое сердце, рвение хорошо прожить ради Господа. У всех есть мысли, вот до смерти моей давай я буду проживать эту жизнь для Господа. 근데 우리가 이제 겪고 부딪히는 문제들은 사실은 아주 작고 소소한 문제들이라는 거예요. Но проблемы, которые мы переносим, которые у нас происходят, они настолько малые и незначимые. 이 야곱이 이제 아버지 이제 이삭으로부터 또 장자의 축복을 이제 가로챘죠. 그런데 벌써부터 문제가 생기게 되었습니다. Но этот Иаков получил благословение первородства от своего отца Исаака. С этого момента у него начались проблемы. 왜냐하면 에서에게 가야 될 축복을 가로챘기 때문에 에서에게 잡히면은 맞아 죽게 생긴 거예요. Почему? Потому что это первородное благословение должно было передаться Исаву, старшему брату Иакова. Но из-за того, что он нарушил эту очередь, у него такое произошло, если он встретится со своим старшим братом, он убьет его. 그래서 집을 떠나서 이제 도망을 가게 되었습니다. Через это он сбегает из своего дома и уходит в другую местность. 근데 누구 집에 가는 거죠? Кому домой он убегает? Кому домой он идет? 외삼촌 라반네 집으로 가게 되는 거죠. Он к своему дяде Лавану идет, 오늘이 бежит к нему. 이제 오늘이 그 내용인데 Сегодня мы посмотрим на эту тему. 근데 외삼촌 집이 이제 산 하나 넘어서 이제 이웃 동네가 아니었어요. Конечно же, дом дяди Лавана, она не находилась так, чтобы перейти через гору, либо в другой стране. Нет. 이제 하반이라는 곳에 외삼촌이 살았다라고 기록되어 있는데 Здесь сказано, что он жил в местности Хабан. 이 땅은 지금의 시리아 북쪽에 있는 땅이에요. И эта земля находится в нынешнее время к северу от Сирии. 이스라엘 땅도 아니고 또 이스라엘과는 약 700km가 떨어진 굉장히 건머리입니다. 거리입니다. Он жил на расстоянии не в Израиле, не в израильской местности. Он жил за территорией Израиля. После территории Израиля он должен был пройти еще 700 километров туда. 이 당시 700km 떨어졌는데 서로 얼굴 보면서 살았겠어요? Раньше, если 700 километров у них дальность была, когда-нибудь они виделись, они могли пересекаться с друг другом? 이제 외삼촌이라고 하더라도요. 얼굴 한 번도 보지 못하고 살았을 수도 있을 거예요. Конечно же, хоть и он был его дядей, он являлся его племянником, но они могли прожить ни разу не видя друг друга в глаза. 야곱은 이 라반의 집까지 이제 도망을 가게 된 거죠. 형 에서를 피해서. И Иаков, убегая от своего старшего брата, он убегает к этому дяде своему Лавану домой. 라반은 아주 큰 그 지역에서 아주 큰 부자였습니다. Этот его дядя Лаван был очень богатым человеком в этой местности. 그쪽 지역에서 이제 수많은 양떼를 거느리고 있었어요. В этом районе было очень много овец, и он был владельцем этих овец всех. 그런데 이 야곱이 그 외삼촌 집에 이제 살면서 그냥 살 수는 없잖아요. Конечно же, Яков не мог просто так прийти и жить в доме своего дяди, просто так. 그래서 이 야곱이 외삼촌 집에서 다른 목동들 일꾼과 함께 삼촌의 일을 잘 돌봐줬습니다. И также Яков, из-за того, что он проживал в его доме, он хорошо помогал ему во всех домашних делах его, какие-то дела хорошо делал. 그래도 이 라반은 야곱이 자기 조카잖아요. И Лаван, для Лавана Иаков это племянник его. 그러니까 아무렇게나 마음대로 일을 시켜 먹을 수는 없잖아요. Конечно же, как он хочет, либо что ему нужно, он не может его заставить что-либо сделать просто так. 그래서 내가 너를 어떻게 대가 없이 그렇게 일만 시킬 수가 있겠냐? 너가 원하는 것을 나한테 말해봐라라고 물어보죠. Он же спрашивает, дядя его спрашивает же племянника, неужели ты даром будешь служить мне, потому что ты родственник мне? Да скажи, что тебе заплатить за твою работу? 그러니까 야곱이 무엇을 원했습니까? Яков что пожелал? 자, 14절부터 19절 한번 볼까요? С 14 по 19 стихи давайте вместе посмотрим. С 14, Бытие 29 глава.
이제 14절부터 19절 이제 요건 좀 찾아서 읽어주세요. Давайте откроем вместе местописание в Библии с 14 по 19 стихи. Если нашли, вместе прочитаем. Лаван же сказал ему: «Подлинно ты кость моя и плоть моя». И жил у него Иаков целый месяц. И Лаван сказал Иакову: «Неужели ты даром будешь служить мне, потому что ты родственник? Скажи мне, что заплатить тебе?» У Лавана же было две дочери, имя старшей Лия, имя младшей Рахиль. Лия была слаба глазами, а Рахиль была красива станом и красива лицом. Яков полюбил Рахиль и сказал: «Я буду служить тебе за 7 лет за Рахиль, младшую дочь твою». Лаван сказал: «Лучше отдать мне ее за тебя, нежели отдать ее за другого кого. Живи у меня». 화면엔 누가복음이라고 되어 있는데 창세기입니다. Извиняюсь, здесь написано, что от Луки. 네, 29장 14절, 29장 24절이 Просто 14절이에요. неправильное местописание написали. Это тоже те же стихи, но Бытие 29 глава с 14 по 19 стих. 외삼촌이 야곱에게 너가 무엇을 원하느냐라고 물었을 때 Когда Лаван, дядя Иакова, спросил его: «Что ты хочешь получить взамен твоей работы?» 이 야곱은 외삼촌의 딸인 라헬을 자기에게 아내로 달라라고 이제 말을 합니다. Иаков попросил вместо своей работы младшую дочь этого дяди своего Лавана в жены. 그 외삼촌에게 그러면서 7년을 자기가 외삼촌을 위해서 봉사를 한다라고 얘기를 하죠. И он говорит: «Я тебе буду служить за твою дочь 7 лет». 외삼촌이 너 먼저 그러면은 너 7년 동안 이제 나를 위해서 일을 해라라고 한 게 아니에요. 야곱이 먼저 말을 한 겁니다. Лаван, дядя его, первый не произносил слова, чтобы он работал. «Давай, ты тогда 7 лет поработай». Нет. Яков сам произнес эти слова. Он сказал: «Я 7 лет поработаю для тебя за нее». 그만큼 야곱이 정말 이 라헬을 크게 연모하고 있었던 것 같아요. 사랑하고 있었던 것 같아요. Через это мы можем увидеть, насколько же, похоже, возлюбил Яков Рахиль и насколько же Рахиль ему понравилась. 우리도 그러잖아요. И также мы. 정말 좋은 물건을 누가 주려고 그러는데 Кто-то хочет чулёгу. 누가 좋은 물건을 가질 수가 있는데 У вас есть возможность обрести какой-то драгоценный предмет, либо вещь, которую вы очень желали давным-давно. 너무 좋으면은 그거를 좀 그냥 가져가기가 그렇잖아요. Из-за того, что этот предмет, либо эта вещь, которую вам хотят отдать, бесплатно отдать, настолько драгоценна, конечно же, просто так забрать у вас совести может не хватить. 그냥 뭔가를 해야 될 것 같고 Вы стараетесь что-либо чем-то воздать, либо что-то сделать за это. 무엇인가 일을 해줘야 될 것 같고 И думаете, что я должен как-то отработать эту вещь. 그것이 크면 클수록 사실은 그 마음이 이제 생길 수가 있잖아요. Насколько эта вещь, либо какой-то предмет драгоценен для вас, настолько и больше ваше рвение и проявление вашего желания, оно будет расти. 야곱도 그랬던 것 같아요. У Якова точно такое же произошло. 라헬이 너무 예뻐요. Рахиль была очень красива. 그리고 너무 마음에 들어요. Очень она уже ему понравилась. 라헬이 정말 자기 아내가 되었으면 좋겠어요. И он очень возжелал того, чтобы Рахиль стала его женою. 그런데 그냥 이제 원한다라고 얘기하면 되는데 그냥 그 마음이 크다 보니까는 내가 7년 동안 그러면 일하겠습니다 이렇게 된 거예요. Можно было сказать: «Отдай мне в жены просто Рахиль», но из-за того, что у него сердце переполняло эмоциями и чувствами, он сам сказал: «Я 7 лет тогда тебя отработаю за ним». 그래서 7년을 삼촌 라반 집에서 일을 하게 되었는데 그 7년은 어떻게 일을 했을까요? 7 лет он проработал в доме своего дяди Лавана. Каким образом он работал? Давайте вместе рассмотрим. 창세기 29장 20절에 보면 Бытие, если посмотреть, 29 главе. 같이 한번 읽어볼까요? Бытие, 29 глава, 20절이요. 20 стих, вместе посмотрим. 29 глава, 20 стих. «И служил Иаков за Рахиль 7 лет, и они показались ему за несколько дней, потому что он любил ее». 야곱이 라헬을 위해서 7년 동안 봉사를 했는데 수일과 같이 여겼다라고 이제 말을 하고 기록되어 있어요. Здесь сказано, что 7 лет отработал за Рахиль, работал, трудился, но они показались ему за несколько дней. 7년이라는 짧지 않은 그 긴 시간을 봉사를 하는데도 수일같이 여겼다. 잘
짧게 여겼다라는 거죠. Сказано, что 7 лет, немалые 7 лет он трудился и служил ради Рахиль, но они ему показали, здесь сказано, как один день, как миг пролетел. 그게 어떻게 참 쉬운 일이 아닌데 그렇죠? Конечно же, такие чувствования, они не такие уж и простые, а это удивительно, что так происходило. 양을 돌본 경험이 있으신 분들이 이제 계신 분들은 이제 양을 돌보는 것이 이제 쉽지 않다라는 걸 알잖아요. 그렇죠? Работа пастуха, пасти овец. Те, кто знают, те, кто работал в таких условиях и для такой работы, они осознают, что это нелегкое дело. 그것뿐만 아니라 집도 관리하고 여러 가지 할 일들이 굉장히 많았을 У 건데 него было не только лишь пасти овец работа, но и по дому что-то делать, по дому все дела заканчивать. У него было много дел. 사실은 하루하루가 이제 피곤하고 힘이 들었을 텐데 Каждый день ему было трудно, каждый день он проливал пот и свои силы тратил. 그 7년을 수일처럼 여길 수 있었던 이 야곱의 마음은 어떠한 마음이었을까요? Но какое же было сердце Иакова во всех даже трудностях семилетней вот этой трудной жизни, все это пролетело у него как за один день, как миг. 7년만 일하면 내가 그토록 원하는 우리 라헬을 얻을 수가 있다 아내로. У него, наверное, было такое сердце, только лишь 7 лет я отработаю и получу себе в жены такую красавицу, как Рахиль. 날마다 그 라헬이 내 아내가 된다라는 그 꿈만 계속 붙잡고 있었던 거예요. Он жил, скрывал в своем сердце и надеясь на то, что Рахиль станет моей женой, в будущем Рахиль станет моей женой, с таким мнением и с такой надеждой он проживал каждый день. 일을 힘들게 하다가도 옆에 라헬이 지나가면은 야, 내 아내가 될 수 있어. 얼마나 기분이 이제 신났겠어요, 그렇죠? Вот 아, 이거 할 수 있어. Вот он, допустим, трудную работу делает, да, во дворе, где что-то делает, ему очень трудно, и тут в один миг Рахиль рядом проходит, и он думает, о, вот эта Рахиль мне станет скоро моей женой, тогда я могу усердно работать, и он начинал еще более усердно работать, и для него это было стимулом. 라헬 당신은 내 거야. 조금만 기다려. Рахиль уже моя, давай немножко потерпим. 자, 그런 소원이 있었기 때문에 기쁜 마음으로 그렇게 이제 일을 할 수가 있었죠. Из-за того, что у него была такая надежда и мечта по отношению к Рахиль, он мог проводить все эти времена такие. 힘들지 않았어요. Для него не было трудно это. 힘들어도 힘든 게 아니었고 길어도 긴 시간이 아니었어요. Трудные времена для него не были трудными. Длинные времена и большой промежуток времени для него казались малыми. 그렇게 할 수 있었던 이유는 В 무엇이었을까요? чем же причина того, что он мог преодолевать это все таким образом? 참 목적이 확실했기 때문이죠. Потому что у него была определенная цель. 목적이 분명하고 소망이 확실했기 때문에 힘들어도 그것을 힘들게 느끼지 않고 기쁜 마음으로 즐거이 할 수가 있었죠. Потому что у него была определенная цель, определенные мечтания и мысли. Он все эти трудности мог преодолевать, потому что в конце знал, что он добьется, чего хочет. 그렇게 할 수 있었던 중심에는 확실한 목적과 또 분명한 소망이 있었기 때문입니다. Из-за того, что почему он смог это все преодолеть, самые главные причины у него была определенная цель и определенные мечтания свои. 마찬가지로 우리의 신앙생활도 그러지 않을까요? И также жизнь веры не является ли таковой наша? 하나님께서는 어려움 자체를 없애주시는 것이 아니에요. Господь вовсе не убирает трудности, либо какие-либо страдания, трудности из нашей жизни. Нет. 분명히 어려움이 주어졌을 때 분명히 지어지게 되는데 누구에게나 Кому, любому человеку, кому не было бы трудность, придет каждому человеку от Господа. 그런 어려움을 어떻게 대처하고 어떻게 대하는가 그것이 중요한 것이지요. Самое важное, как вы преодолеете всю эту трудность. 야곱은 노동은 힘들었지만 삼촌 집에서 살아가는 것이 정말 힘든 삶이었지만 그 가운데에서 하나의 목적을 세우고 기쁜 마음으로 살아갔습니다. Для Якова, хоть и телесно было трудно проживать все это время, служить ради своего дяди и работать, но он все это сделал, все это время он проводил с радостным сердцем и с рвением.
목적이 분명하면 그 삶에 집중을 할 수가 있죠. Почему? Потому что если у него была определенная цель, если у человека есть определенная цель, он может сосредоточиться на той или иной работе и проводить ее с радостью. 목적이 분명하면은 힘들어도 힘들지 않을 수가 있죠. Если у человека есть определенная цель, определенные задания для него может быть и не трудным те времена, которые он будет проводить. 신앙생활에 있어서 가장 중요한 것 중에 하나가 바로 목적입니다. Для жизни веры, для определенной жизни веры и правильной жизни веры, это является цель человеческая, определенная цель. 목적이 있는 삶을 살아간다면은 Если вы живете жизнью с определенной целеустремленностью своей, 당신은 왜 신앙생활 하십니까? если вас спросят, для чего ты живешь жизнью веры? 왜 신앙생활 하셔요? Для чего вы живете жизнью веры тогда? 라는 질문에 확실한 대답을 할 수 있어야 될 거예요. На такой вопрос вы должны будете с уверенностью дать ответ. 신앙생활에 있어서 목적이 있냐 없냐가 굉장히 중요하죠. Для жизни веры и для течения вашей правильной жизни веры определенная целеустремленность – это наиболее важный аспект. 왜 신앙생활 하십니까? Почему же вы живете жизнью веры? 아무런 이제 생각이 안 난다면 Если нет у вас никаких мыслей и нету ответов на этот счет, 거기에 대해서 내가 확실한 대답을 할 수가 없다면 если вы не можете четкий ответ дать на этот вопрос, 아무런 목적 없이 내가 그냥 신앙생활을 하루하루 하고 있구나라고도 생각해 볼 수가 있겠죠. вы можете задуматься о том, что без определенной цели, целеустремленности, без планов своих, я, оказывается, просто каждый день проживаю обычной жизнью веры. 신앙생활에 있어서 목적이 있고 없고가 왜 중요할까요? Почему же для жизни веры является важным, есть ли у человека определенная цель или нет? 목적이 없으면 결국에는 무엇을 바라보지 못하고 있는 것입니까? Если у человека нету целеустремленности, если нету заданного определенного курса, куда он должен идти, чего же нету тогда у человека, если у него этих аспектов нету? 은혜를 바라보지 못하고 있는 모습이지 않을까요? У него будет образ, он не будет взирать на благодать Божию во всех путях своих. 우리의 궁극적인 신앙생활의 목적은 무엇입니까? Наша цель пребывания в жизни веры, в чем она заключается? 시편의 말씀처럼 여호와께서 내게 주신 은혜를 무엇으로 보답을 할꼬? Каким образом я могу воздать, чем я воздам за великую благодать Божию? 결국에는 은혜에 대한 보답이잖아요. Вся наша жизнь веры заключается в воздаянии Господу за Его благодать. 내가 주님께 받은 은혜가 너무나도 크다라는 것을 알고 있는 사람들은 Те люди, которые осознают, что благодать, которую они получили, настолько велика, 그것을 잊지 않고 늘 마음에 새기면서 살아가는 사람들은 те люди, которые, не забывая об этом, все время возлагают это в сердце их, 이 땅을 살아가는 목적이 무엇이 될까요? какая же причиной, какой же целью станет проживание этого времени в этом мире? И 그 жизни 은혜가 веры? 너무나도 커서 그 은혜에 보답하고자 하는 마음이지 않을까요? Разве не будет ли у человека такого, который познал эту благодать, не будет ли у него целью воздать за это все? 내가 이 땅을 살아가는 목적이 주님께 너무나 큰 은혜를 받았기 때문에 주님을 기쁘시게 해드리는 삶이지 않을까요? Разве не будет ли человек, который познал эту благодать, жить ради Господа для того, чтобы хоть каким-то образом порадовать и возрадовать моего Господа, который дал мне эту 이 благодать? 땅을 살아가고 신앙생활을 하는 목적이 주님을 즐겁게 해드리기 위함이 아닐까요? Разве не является ли наша жизнь веры, определенная целеустремленная жизнь веры, для того, чтобы мы могли возрадовать нашего Господа? Не так ли? 근데 내가 왜 신앙생활을 하는지 확실한 답을 할 수가 없다면 Но если человек не может определенно ответить на тот вопрос, для чего он живет жизнью веры, 결국에는 그 은혜를 바라보지 못하고 있는 것이 아닐까요? не является ли это тем аспектом, что человек не взирает на благодать Божию и забыл про нее? 그리스도인의 삶이 그냥 하루하루 시간 보내는 것이 아니잖아요. Жизнь христианина – это не та жизнь, которую нужно проводить просто одним днем.
구원받고 난 이후에 주님께서도 우리가 이 땅에 살아가게 허락해 주신 분명한 목적이 있으시잖아요. 그렇죠? После нашего спасения и также в нашем процессе, в процессе нашей жизни веры, Господь дал определенную, Он оставил нас в этом мире и дал нам жизнь эту для того, чтобы мы прожили определенной жизнью веры. 주님께서도 우리를 이 땅에 남겨주신 목적이 있으신데 У Господа есть цель, для чего Он оставил нас в этом мире. 정작 우리가 그것을 잊고 살아간다면 Но если мы живем в этой жизни, забывая об этой цели Господнем, 주님의 은혜도 잊고 살아가는 것이고 это обозначение того, что вы забыли благодать Божию проявленную. 주님의 명령도 잊고 살아가는 모습이 될 Это 거예요. образ того, что вы забыли повеление Божие, дарованное вам. 그리고 목적 있는 삶이 중요한 이유는 В чем же важность целеустремленной жизни веры? 목적이 있다라는 것은 소망이라는 것이 있기 때문이죠. Почему у человека есть целеустремленность и почему же у него есть определенная цель? Потому что у него есть надежда. 데살로니가전서 1장 3절에 보면은 소망은 인내케 한다라고 말씀을 하고 있습니다. 1 Фессалоникийцам 1 глава в 3 стихе сказано, что надежда терпит. 근데 소망이라고 하는 것은 얻고자 하는 것, 기대고자 하는 것, 이제 바라는 것이다라는 것이죠. Что такое надежда? Надежда – это ожидание в лучшее, и надежда – это ожидание лучшего. 그리스도인의 삶에 소망이 없고 기대하는 것이 없고 얻고자 하는 것이 없다면 어떻게 될까요? Что если христиане живут в этой жизни без надежд? 어떠한 목적이 확실하지가 않으면은 어려움을 어떻게 참고 견디고 인내하며 살아갈 수가 있겠어요? Если у него нет определенных надежд, если у него нет определенных целеустремленных вещей в его жизни веры, конечно же, он не сможет претерпеть и не сможет терпеть все невзгоды, которые происходят у него. 그리고 주님께서 그리스도인들에게 또 감당시켜 주신 그 무게가 그 짐의 무게를 절대로 감당할 수가 없을 겁니다. Этот человек безнадежный, он не сможет преодолеть все трудности и все процессы жизни, дарованные ему от Господа. 우리가 신앙생활에 있어서 분명한 목적을 가지고 살아가는 것은 너무나도 중요해요. И поэтому целеустремленная жизнь, жизнь веры, определенная целью, она очень важна для нас. 이 야곱은 라헬을 얻는다라는 그 소망 하나로 인내를 했습니다. Яков проживал все свое время, трудные времена, 7-летние проводил он с надеждой на Рахиль. 분명한 목적과 분명한 소망이 있었죠. У него была определенная целеустремленность, у него была определенная надежда его. 7년이라는 시간이 전혀 길지를 않았어요. 7 лет ему казалось малым временем. 신앙생활을 하는 가운데에서 В процессе жизни веры, 우리가 어떤 힘든 상황들이 주어질 수가 있죠. конечно же, может настигнуть трудные и времена для нас. 정말 내가 이거 어떻게든 참아내고 견뎌야 하는데 믿음으로만 될 수는 없죠. Если на меня настигают какие-то невзгоды, либо трудности, я должен преодолевать все это. Я должен с терпением проходить и проживать весь процесс этой жизни моей, но одной лишь верою это будет трудно сделать. 반드시 소망도 있어야 되잖아요. Другая сторона медали должна быть надежда. 천국의 소망은 당연한 것이고 Конечно же, надежда на лучшее, надежда на Царствие Божие, это естественное. 주님을 다시 만나고자 하는 소망도 당연한 것이고 Надежда ко встрече с Господом, она тоже естественна. 그리고 주님 안에서 내가 이 땅 가운데 살아가면서 나는 무엇을 바라고 살아가야 하느냐 И является самым важным в процессе моей жизни на данный момент, с какой же надеждою, смотря на небеса, на Господа, я проживаю. 그 소망이 있어야죠. И эта надежда должна быть у человека. 그리고 그 소망도 세상적인 것이 아니라 주님 안에서 올바르게 세워야 되는 것이죠. Но и эту надежду нельзя ставить по мирским каким-то принципам. Нет, эта надежда должна быть правильной и безукоризненной перед Господом. 그리고 그 소망은 어디서 올까요? И эта надежда, откуда у нас обретается, откуда эта надежда приходит? 우리가 그 소망을 어디서 얻고 또 어디서 이끌어내야 될까요? Эту надежду, откуда мы должны будем почерпать и откуда мы должны испить эту надежду? 로마서 15장 4절입니다. Откроем к римлянам.
15장 4절. Откроем к Римлянам 15 главу. Откроем к Римлянам 15 главу. 로마서 15장 Откроем к Римлянам 15 главу. 4절. 4 стих. К Римлянам 15 глава, 4 стих. 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем. А все, что писано было прежде, написано нам наставление, чтобы мы терпением и утешением из Писания сохраняли. 우리가 성경을 통해서 올바른 소망을 갖게 해주시죠. Через Библию мы можем обрести правильную надежду для нас. 우리의 교훈을 위하여 기록된 것이니 우리로 하여금 인내로 또는 성경의 안위로 Написано нам в наставление, чтобы мы терпением и утешением из Писания сохраняли надежду. 성경을 통해서 위로를 받고 또 소망을 품게 하는 것입니다. Через Библию мы должны обретать утешение и также должны обретать надежду и терпение. 결국 그리스도인의 소망이라고 하는 것은 하나님께서 말씀을 통해서 우리에게 해주신 약속을 바라보는 것이에요. Надежда христиан, она заключается в том слове и обещании Господнем, которое записано в этой книге. 다른 것이 아니에요. Нету других вещей. 그 말씀을 붙잡는 거예요. Только лишь мы держимся и уповаем на слово. 그리고 그 말씀을 붙잡는 사람들은 정말 소망 가운데 ин내하는 사람이 되는 것입니다. И те люди, которые уповают на это слово с надеждой проживают, они люди, которые живут с определенной целью. 참 예를 들어서 На примере скажу. 저에게 있어서 신앙생활의 가장 큰 소망은요. В моей жизни веры для меня очень важным является какая надежда? 저희 가족들이 구원을 받는 거예요. Получение спасения моей семьи. 가장 큰 그것이 소망이에요. И это моя мечта. 그리고 하나님께서는 주 예수를 믿으라 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라 라는 약속의 말씀을 해주셨고 Господь дал мне обещание такое, что ты получишь спасение, приди к Господу, и через тебя придут к Господу твои родные и близкие, твоя семья. 그리고 낙심하지 않고 주님의 복음을 또 힘있게 계속해서 전했을 때 Когда мы, не ленясь, не останавливаясь, все время проповедуем Слово Господа другим людям, 또 주님의 선한 뜻이 분명히 이루어질 거다라는 것을 또 믿고 있고 и я надеюсь, и я верю в то, что когда я буду все время доносить это Слово своим родным, воля Божия и сила Божия, она определенно проявится. 또 가족들이 모두가 구원을 받고 주님을 다 같이 섬기는 그런 모습들을 이제 꿈꿔봐요. И я всегда представляю себе и мечтаю, каким образом вся моя семья, получив спасение, служит ради Господа и живет жизнью веры. 내가 그리고 주님을 위해서 힘있게 살아가고 또 주님 안에 붙어 있을 때 또 열매를 맺혀 주실 거다라는 그 믿음이 있기 때문에 그 소망이 있기 때문에 Из-за того, что у меня есть моя мечта, из-за того, что есть моя надежда на те вещи, что если я буду твердо в своей вере стоять, если я буду усердно служить ради Господа, тогда и за мои труды Господь, Он воздаст, и тогда Господь и приведет, и проявит благодать свою моим родным и близким. 비록 신앙생활 가운데에서 주어지는 어려움도 있고 Конечно же, в процессе жизни веры есть многие трудности и 또 препятствия. 복음을 전하면서 주어지는 이제 가족들의 이제 고난과 또 핍박도 분명히 있죠. Конечно же, в процессе проповедования слова, донесения этого слова моим родным и близким, конечно же, есть гонения, есть неприятности. 하지만 그것을 마땅히 감당하고 또 마땅히 할 수 있는 이유는 Но в чем же причина того, что я, естественно, буду это преодолевать и, естественно, буду терпеть это все? 가족 전도라는 소망이 있기 때문이에요. Почему? Потому что у меня есть надежда в благовествование моей семье, донесение этого слова моей семье. 마찬가지로 Точно так же. 우리가 말씀을 통해서 우리는 분명히 이 땅을 살아가는 목적이 세워져야 돼요. Через Библию, через Слово мы должны проявить определенную цель, решимость и принять определенные решения, как мы будем жить в этом мире. 무엇을 위해 살지를 정한 사람들은 다른 것에 얽혀지지가 않죠. Если те люди, которые приняли определенную решимую цель, для чего они будут в дальнейшем жить во всей своей жизни, они не будут в других местах каких-то колебаться. 어려움이 없는 것이 그리스도인들의 삶이 아닙니다. И жизнь трудная, проживать трудную жизнь, это не христианины. 어려움이 있더라도
그것을 인내해 갈 수 있는 분명한 목적과 소망이 있는 삶이 그리스도인들의 삶이다라는 거예요. Все проблемы, преодолевая все проблемы, не считая их за это, за проблему, это жизнь, прообраз жизни христианина, который живет с определенной целеустремленностью и надеждой. 우리 또한 그러한 삶을 마땅히 살아가야 되겠지요. Обязательно и мы также такой жизнью должны будем проживать. 자, 이 야곱이 라헬이라는 여자를 원했기 때문에 7년을 수일처럼 짧게 여겼습니다. Сказано здесь, что Иаков настолько возжелал Рахиль взять себя в жены, поэтому 7 лет для него оказалось как один день. 그래서 7년이 지나갔고 이 라반은 약속대로 라헬을 이제 아내로 주었어요. Вот и 7 лет прошло, и так и пришло время, чтобы Лавану отдать замуж дочку. 근데 라반에게는 두 딸이 있었죠. У Лавана было две дочери. 레아와 라헬이라는 딸이 있었어요. Было две дочери, Лия и Рахиль. 이제 근데 이 야곱이 얻고자 하는 딸은 이제 둘째 딸 라헬이었어요. Ту дочь, которую возжелал сам Яков, она была на второй очереди Рахиль. 근데 라헬은 Вторая 굉장히 дочка. 이뻤다라고 성경에 기록되어 있는데요. В Библии сказано, что она была прекрасна станом и была красива. 레아에 대한 이제 기록도 성경에 레아에 대한 내용도 이제 성경에 기록되어 있어요. Также и написано про Лию, конечно же. 그러니까는 알력이 눈에 총기가 없었다라고 그래요. Но только пишется, что у нее зрение было 그리고 плохое. 여자로서 좀 매력이 없었던 것 같아요. И, похоже, она не была настолько уж красивая девушка. 어떻게 보면은 야곱은 자기 입장에서 이 레아는 자기 스타일이 아니었어요. И как посмотреть, Лия не приходилась по вкусу Якову. 관심도 없었던 것 У 같아요. него не было интереса даже к ней. 반면에 이 라헬은 첫눈에 반할 정도로 굉장히 매력이 있고 아름다웠던 그런 여자였습니다. А перед Яковом Рахиль, она была как ангел, она была прекрасна. 근데 문제는 여기서부터 시작이 되죠. Но проблема начинается с одного момента. 자, 창세기 29장 21절에 보면 Бытие 29 глава, 21 стих. 읽어주세요. Я прочитаю. «И сказал Яков Лавану, дай жену мою, потому что мне уже исполнилось время, чтобы войти к ней». 자, 야곱이 얼마나 확신에 찼습니까? Насколько же был на тот момент уверен Яков? 누구를 달라고요? Кого он просит? 이제 결혼식도 아직 치르지 않았는데 자기 아내를 달라라고 얘기를 하고 있어요. Они даже не женились, но он говорит, дай мне жену мою. 야곱은 7년 동안 일을 하면서 확신에 차 있었던 거예요. 7 лет он работал, и у него была уверенность у Якова. 라헬이 자기의 아내라는 생각을 가지고 아내라는 마음으로 살아왔다는 거예요. Это обозначает то, что весь промежуток времени, который он трудился, он считал Рахиль своей женой и своей женщиной. 근데 결혼식을 치러놨는데 누가 자기 아내가 되었습니까? Но они провели свадьбу, но кто же впоследствии стал его женою? 25절에 보면 В 25. 읽어주세요. Утром же оказалось, что это Лия, и сказал Лавану, что это сделал ты со мною? Не за Рахиль ли я служил у тебя? Зачем ты обманул меня? 근데 결혼식을 하고 나서 하룻밤을 보내니까는 누가 자기 옆에 있습니까? На утро после свадьбы смотрит, кто рядом лежит? 레아가 있는 거예요. Лия. 야, 어떻게 이런 일이 있을 수가 있을까? Как такое может произойти? 이스라엘은 결혼식을 저녁에 밤에 한다라고 그래요. В Израиле говорится, что проводили свадебные обряды, а не ночью. 근데 이제 그때 당시에 이제 전기도 없고 이제 불을 끄면은 앞에 아무것도 안 보일 거 아니에요. Но в то время не было ни электричества, ничего, и там были светильники, но даже если светильники ты потушишь, ничего впереди не видно. 그리고 외삼촌 라반이 이날 일부러 더 어둡게 만들어 놨을 거예요. И, конечно же, этот дядя его Лаван, он специально, наверное, сделал еще темную обстановку в доме. 그러니까 이 야곱이 외삼촌한테 따지러 갔죠. Поэтому и этот Иаков, он пошел злиться, озлобленный, ругаться пошел к своему дяде. 내가 라헬을 위해서 외삼촌께 봉사하지 않았냐? Дядя, разве я не служил за Рахиль тебе 7 лет? 외삼촌이 나를 속이는 이유는 무엇이냐? Зачем ты обманул меня? 근데 거기에 대한 대답이 참 더 이제 황당하죠. Но ответ на этот вопрос еще более, насколько сказать, он еще озлобляющий человек ответ он дал. 그게 26절로 27절 내용인데 Бытие 29 глава 26 и 27 стихи. 형보다 아우를 먼저 주는 일은 우리 지방에서 하지 않는다. В нашем доме не принято
выдавать младшую прежде старшей. 어차피 첫날 밤도 보냈고 결혼식을 했으니까 7일을 채워라. Из-за того, что ты уже женился, немножко 7 дней давай подожди. 이건 합당한 결혼이다. 물릴 수가 없다. Это естественный обряд у нас. Мы не можем вторую дочку прежде первой выдать, поэтому тебе нужно подождать. 그러면서 우리가 또 그도 내게 주리니 내가 그를 위하여 또 7년을 내게 봉사할지니라. Окончи неделю этой, потом дадим тебе и эту службу. И ту за службу, которую ты будешь служить у меня еще 7 лет других. 그러면 라이도 줄 테니까는 7년을 더 봉사하라고 하는 거예요. Я тебе отдам и Рахиль, тогда еще 7 лет прослужи. 야곱은 어떤 마음이었을까요? У Якова какое сердце было? 아, 삼촌 죽이고 싶지 않았을까요? Разве не хотел ли он убить на этот момент своего дядю? 보세요. Посмотрите. 7년 동안 그렇게 죽도록 일을 했어요. 7 лет он до смерти своей служил. 그리고 자기가 정말 사랑하는 라일과 결혼해서 첫날 밤을 치렀다라고 생각을 했어요. Он думал, что в ночь он обретет свою жену, Рахиль, которую он настолько возжелал. 근데 아침이 되고 눈을 뜨고 이제 날이 밝아서 보니까는 라일이 아니라 레아가 옆에 있어요. Он открыл с утра, утром после свадьбы, после женитьбы, открыл свои глаза, хотел увидеть Рахиль, а нет, там лежит 그것도 Лия. 전혀 마음이 없는 사람이. Да, вообще ему никак не нравилась эта 눈 девушка. 뜨고 그 얼굴을 바라봤을 때 끔찍하지 않았을까요? Когда он раскрыл свои глаза, увидел это лицо, облик этой девушки, разве он не испугался ли он? 야, 세상 사람들의 좀 말을 표현해 본다라면 지옥이었다라고 생각할 수도 있을 것 같아요. Конечно же, человеческими, сейчас мирскими словами, если описать, попал в ад. 그런데 이 라반에게 가가지고 이제 따지러 갔더니만은 미안하다라고 하는 것도 아니고 이상한 핑계를 대면서 말도 안 되는 이제 요구를 또 하잖아요, 그렇죠? Даже вот озлобленный, он бежит к своему дяде решать эту проблему, а он даже прости не говорит, даже не извиняется, наоборот, какие-то невообразимые планы и невообразимые человеческому уму что-то еще предлагает ему, какие-то 진짜 варианты. 안 좋은 일이 일어나지 않은 것만으로도 다행이죠. Конечно же, чудо то, что там не произошло нехорошего какого-то дела, что Яков не постиг рукою своей этого человека. 근데 야곱은 또 7년 동안 일을 해요. Но Яков и 7 лет еще прорабатывает. 근데 그 7년 동안 일하면서 그 7년은 수일처럼 여겼을까요? 7 лет эти для него одним мигом показались ли? 외삼촌한테 속아가지고 지금 미치겠는데 Он злится, он расстроен по отношению к дяде своему. 막 외삼촌 얼굴 볼 때마다 막 짜증이 막 나지 않았을까요? Разве когда он лицо своего дяди только видел, он не злился ли? 아, 저 사기꾼, Смотри, обманщик. 자 사기꾼. Смотри, убийца. 근데 그 가운데서도 많이 돌아보게 됐을 거예요. 자기도 конечно. 속였잖아요, 그렇죠? Конечно же, среди всего этого он мог обернуться, он все это преодолел. 어떻게든 하나님의 축복을 받고자 하는 마음은 너무나 귀하지만 Конечно же, сердце служения Господу это очень рвение к служению, это очень правильное перед Господом. 아버지를 속이고 형을 속였지요. Но он служил покорно. 그리고 이제 그 마음을 좀 이해하게 됐을 거다라는 생각이 들어요. Я осознаю, что иногда такое сердце достойно понимания. 이런 과정들을 통해서 하나하나 이 야곱을 하나님께서 깎아가셨어요. Через все такие случаи, через весь этот процесс жизненный его, Господь готовил его. 물론 하나님께서 라헬을 만나게 해주셨지만 Конечно же, Господь дал возможность и дал такую возможность встретиться с Рахиль. 야곱이 라헬을 원했습니다. Яков захотел Рахиль. 근데 Он 사실은 желал ее. 이 야곱이 바라봐야 되는 그 계획은 라헬이냐 레아가 아니었어요, 그렇죠? Но у него надеждою и целеустремленностью должны были быть не Лия и не Рахиль. 하나님이 야곱에게 주셨던 약속은 무엇이었습니까? В чем же заключалось обещание, дарованное в одном месте Господом для Иакова? В чем же заключалось его обет? 그의 위대한 조상 아브라함에게 주셨던 약속이었어요. И это обещание он даровал, такое обещание, как и Аврааму. 그 약속은 이스라엘 민족이 일으킬 약속이었고 Это было обещание того, что он станет
путеводцем израильского народа. 그리고 그 민족을 통해서 예수님이 오실 계획이었고 И через этот народ у него был план привести в этот мир Иисуса. 그 예수님을 통해서 모든 사람이 구원을 받을 계획이었습니다. И у него был план спасти всех людей этого мира через Иисуса. 근데 야곱은 무엇을 가지고 고민을 하고 있어요? Но Яков за что начал думать? 라헬 하나 가지고 고민하고 있는 거예요. Он только лишь о Рахиль начал задумываться. 라헬 하나 가지고. Только лишь за Рахиль. 삶의 목적은 우리가 세우는 것이 아닙니다. Цель нашей жизни ставим не мы. 그리고 우리 뜻대로 되는 것이 아니에요. И вся наша жизнь проходит не по нашей воле. 하나님께서는 야곱에게 그것을 알려주시고 싶으신 거예요. Это самое хотел показать Господь Якову. 그리스도인의 인생은 자기의 뜻대로 살아갈 수가 없습니다. Христианин не может жить как хочет. 야곱의 삶을 통해서 우리가 볼 수 있는 것이 그거예요. Через жизнь Иакова мы вместе с вами можем это познать. 하나님의 계획과 주님의 뜻 가운데 있는 것이지 내 뜻 가운데 있는 것이 아닙니다. Жить по воле Божией, жить по смыслу и по плану Божьему, это не является жизнью веры, жизнью, процессом жизни моей, как я хочу. Я не могу распоряжаться своей жизнью так, как я себе могу позволить. 야곱이 라이가 결혼을 할 때 이 Когда Яков женился с Рахиль, 민족을 위해서 내가 라헬과 결혼해서 하나님이 나에게 약속하신 그 많은 자녀들의 약속을 내가 이루겠다 이런 마음으로 결혼한 것이 아니잖아요. он же не женился с таким рвением и с таким желанием, что я вот женюсь на этой женщине Рахиль, и через нее она родит много детей, я обрету этих многих детей, и через них я поставлю, и через этих моих детей расширится весь народ, произойдет народ. 그런 마음으로 했으면 얼마나 좋았겠어요. Если бы у него такое желание было бы, если у него такая целеустремленность была бы, насколько же это драгоценно перед Господом было бы. 근데 단지 라헬이 그냥 좋았을 뿐이. Но он только лишь о красоте ее думал, и она просто лишь понравилась ему. 그랬더니 7년은 덤으로 일을 하게 되었죠. И 7 лет из-за этого он еще и 7 лет проработал. 합쳐서 몇 년이죠? Если все вместе подытожить, сколько лет он проработал? 14년이죠. 14년. 14 лет он проработал. 그런데 14년만 살다 나온 것이 아닙니다. Но он не только лишь 14 лет проработал и вышел из дома своего дяди. 20년을 했어요. 20년. 20 лет он проработал. 20년 동안 힘든 노동을 하다 나온 거예요. 20 лет он очень усердной и очень трудной жизнью прожил и вышел оттуда. 나중에 야곱이 외삼촌 집을 떠날 때 이렇게 말을 하죠. Когда он покидал дом своего дяди, он напоследок сказал такие слова. 31장 40절로 41절 말씀입니다. Бытие 31 глава 40 по 41 стихи вместе прочитаем. «Я томился днем от жара, а ночью от стужи, и сон мой убегал от глаз моих. Таковы мои 20 лет в доме твоем. Я служил тебе 14 лет за 2 дочерей твоих и 6 лет за скот твой, а ты 10 раз переменял награду мою». 야곱은 20년 세월을 보내면서 이제 되돌아보면은요. Если посмотреть весь процесс жизни 20-летней Якова, 목숨을 걸고 형을 속여가지고 형이 받아야 될 축복을 자기가 가로챘잖아요, 그렇죠? он из-за того, что из-за своих хотений, из-за своих желаний, он много раз переменял свою награду. 그리고 베델에서 하나님께 직접적으로 축복을 받은 사람이에요. 굉장한 사람이죠. Яков это удивительный человек, который действительно вместе в Вифиле получил обещание, дарованное ему от Господа. 그런데 야곱의 삶은 이 10년 동안 축복의 삶이었습니까? Но 20 лет, промежуток 20-летней жизни Якова было благодатным. 어떠한 삶이었습니까? Какая у него жизнь была? 여기 말씀대로 말 그대로 낮에는 더웠고 밤에는 추웠고 눈 묻힐 겨를도 없이 살았다. Здесь сказано, я томился днем от жара, ночью от стужи, и сон мой убегал от глаз моих. 그렇다라고 해서 이 야곱의 삶이 저주를 받았을까요? Таким образом, он получил проклятие ли в глазах человеческих? 저주받은 삶이라고 생각을 하십니까? Вы думаете, что он получил жизнь проклятия от Господа? 아니죠. Конечно же нет. 야곱은 누구보다 축복의 삶을 살았는데 Яков получил благодать от Господа и прожил благодатную жизнь. 하나님께서 그러한 인생을 허락하신 거예요. Господь даровал ему прожить такой жизнью, даровал возможность прожить такой жизнью. 그의 삶은 20년 내내 그리고 20년의 삶 동안 마지막에는 어떻게 됩니까? И 20-летний промежуток этого времени, конец у него какой был?
나중에는 나오는데 나중에는 하나님과 씨름했다라고 나오죠. Здесь сказано, что он получил полностью благодать от Господа в итоге. 그래서 이 환도뼈가 깨져버려요. И у него также полностью вот это бедро было сломано. 그리고 Господа. 평생을 불구로 살아가는 거예요. У него была кость сломана самим Господа, у него была кость сломана, и он жил всю свою жизнь, он ходить нормально не мог. 어떻게 보면 Если посмотреть, 하나님의 축복을 받은 삶의 모습을 우리에게 보여주십니다. через его жизнь нам показывается образ благодати, дарованной от Господа человеку. 하나님은 우리에게 필요하면은 고난도, 필요하면 우리가 뜻하지 않는 어떠한 상황도 허락해 주십니다. И это показывает нам, что Господь для нас, для нашей выгоды, дает нам и трудностей, и счастливые моменты жизни. 우리가 생각을 하죠. 때로는 분명히 주님이 우리를 이 길로 인도해 주실 거야. И мы же думаем, что Господь обязательно меня поведет по этому пути. 그게 정말로 편한 길이고 그것이 정말로 주님이 바라는 길일 거야라고 생각할 때도 있죠. Есть моменты, когда мы задумываемся, что этот путь, он правильный, по этому пути я смогу уповать на Господа моего, и это является правильным путем. 근데 우리가 그렇게 계획했더라도 그렇게 되지 않는 경우들이 사실은 많이 있어요. Но есть очень много моментов, когда мы сами предполагаем, но так не получается все. 전도서에 보면은 인생에 대한 쭉 이야기를 하시면서 말씀을 하면서 Если- 헛되다라는 표현을 하죠. Если в Экклесиасте посмотрим, переосмыслив всю жизнь человеческую, Экклесиаста здесь сказано, что все суета-сует. 근데 헛되다라고만 하지 않고 해 아래서 하는 모든 수고에 대하여 도리어 마음이 실망케 하였도다라고 말씀하십니다. Здесь сказано, что все суета-сует, и все, что происходит под солнцем этого мира, оно все утомляющее человеческое. 헛되다라는 것으로 끝나는 것이 아니라 우리의 마음에 실망을 얻을 수도 있다라는 거예요. Это заканчивается не только лишь суетою, но и полностью, скажем, угнетением сердца человеческого. 그리고 때로는 낙심을 할 수도 있죠. И также может быть такое, что сердце человеческое может возгордиться. 근데 왜 실망할까요? Почему же сердце человеческое может унывать? 왜 낙심이 될까요? Почему же уныние наступает человека? 내가 기대했던 것이 아니기 때문에 Почему же уныние наступает человеческое? Потому что он не ожидал, он так не предполагал. 나는 이걸 원했는데 다른 것이 주어졌을 때 이제 когда- 실망을 하게 되잖아요. Когда я хочу одно, а приходит другое, конечно же, человек расстраивается. 때로는 하나님은 내가 기대한 것이 아니라 다른 것을 주시기 때문에 실망을 할 수도 있죠. Почему же человек расстраивается? Почему же человек начинает, он начинает роптать? И почему же он расстроен? Потому что то, что он получил, не то, что он хотел. 내가 원하는 거는 기쁨인데 때로는 하나님께서는 고난을 줄 때가 있으시고 Есть моменты, когда я хочу счастья, а Господь дает мне беды. 또 내가 원하는 것은 즐거움인데 때로는 하나님께서 나에게 슬픔을 주실 때도 있으시고 Есть те моменты, когда мне не хватает горести и печали, а Господь, наоборот, дает нам радости. 그래서 내가 원하는 것과는 다른 것을 주셨을 때 실망할 때가 있잖아요. есть- 낙심이 될 때가 있죠. Есть такие моменты, когда мы проявляем свое недовольство, потому что Господь нам дал то, что мы не хотели. 근데 전도서에 보면 Но в Экклесиасте 형통한 날만 있는 것이 아니라 공고한 날도 함께 있다라고 말씀을 하십니다. сказано здесь не только лишь дни благополучия, пользуйся благом, в дни несчастья размышляй. 형통한 날만 있는 것이 그리스도인의 삶이 아니다라는 거예요. Жизнь христианина не заключается в том, чтобы проживать только лишь благополучной жизнью. 하나님께서는 형통한 날과 공고한 날 이 두 가지를 같이 주십니다. Господь и благополучные дни, и несчастье дает одинаково. 형통한 날에는 뭐라고요? Какие же несчастные дни? 기뻐하고 감사하면 돼요. Во время благополучия пользуйся благом и благодари. 근데 공고한 날에는요? 힘든 날에는 뭘 해야 될까요? А в дни несчастья что нам нужно делать? 불평하고 원망하고 실망할까요? Вы должны роптать, вы должны горевать об этом? 아니죠. Нет, конечно. 생각해야 되는 거예요. Размышлять нужно. 곰곰이 돌아봐야 되고 생각해야 됩니다. Нужно обратиться на свою жизнь и размышлять. 이 두 가지를 하나님께서 우리에게 주신 거예요. Две вещи Господь дает нам.
형통한 것은 하나님이 주신 것이고 공고한 것은 마귀가 주는 것이 아니다라는 거예요. Это обозначает то, что благополучие Господь дает, а несчастье дает дьявол. Нет. 형통한 것만이 축복이고 공고한 것은 저주다 이것이 아니에요. Благополучие это благодать, дарованная от Господа, а несчастье это проклятие. Это нет, не так. 그리스도인의 삶은 형통한 날이 있고 공고한 때가 있는 거예요. В процессе жизни христианской есть благополучные дни, есть дни несчастья. 자, 우리의 뜻대로 되는 것이 아니라 하나님의 뜻대로 이루어 가시는 것이에요. Все происходит не по нашему волеизъявлению, но по Божьему. 그 앞에 13절에 보면 Если мы посмотрим в 13 стихе, 하나님의 행사하시는 일을 보라. 하나님이 굳게 하신 것을 누가 능히 곧게 하겠느냐? смотри на действия Божьи, ибо кто может выпрямить то, что Он сделал кривым? 하나님께서 뜻을 세우시고 인도하시면 거부할 수가 없다라는 것입니다. Это обозначение того, что если Господь запланировал что-то, ты не можешь перечить Ему. 거부하면 거부할수록 힘든 일만 계속 생기는 거예요. Насколько больше ты будешь противиться, следовать Господнему повелению, настолько больше тебе будет трудно и трудно. 하나님이 곱게 했는데 그것을 어떻게 굳게 할 수 있고 Если Господь сделал кривым, кто может выправить? У кого хватит сил? 하나님이 곧게 세우신 것을 어떻게 굳게 꺾을 수 있겠냐라는 겁니다. Вопрос состоит, если Господь выпрямит, кто сделает его кривым? 야곱을 통해서 Кто сделает его кривым? 야곱을 통해서 이루시고자 하시는 것은 하나님께서 이미 세우신 거예요. И план по преобразованию Иакова и всей его жизни Господь уже запланировал давно. 우리의 삶을 통해서 또 이루시고자 하시는 것도 우리가 어떤 것을 골라서 세우는 것이 И 아닙니다. также Господь нас поставил там, где мы есть, не для того, чтобы сделать с нами что-то и в процессе как-то восстановить. 하나님께서 세우시는 거예요. Мы не должны сами себя продвигать, мы ничего не решаем, Господь решает, Господь ставит нас. 그럼 우리는 뭘 해야 되냐? А что же мы должны тогда делать? 먼저는 그것을 깨닫고 В первую очередь мы должны осознать это. 깨달았다라면 그것을 인정하고 가야 되는 것이죠. Если мы это осознали, должны принять и следовать. 마치 사도 바울과 같죠. Похоже на апостола Павла. 사도 바울은 원래 이 소아시아 지역에서 복음을 전하고 싶었어요. 지금의 터키 지역에서 복음을 전하고 싶었습니다. Апостол Павел раньше проповедовал Евангелие в местности Турции, в Средней Азии, но Господь его отправил, он в этой местности благовествовал. 근데 계시를 받았죠. Но он получил откровение. 마게도니아인이 손짓을 하고 있었습니다. Он получил откровение, что македонцы его ждали. 마게도니아는 어디냐면 터키를 넘어서 유럽 지역이죠. Где это? Македония где находилась? Это за границей Турции, это в сторону Европы, за пределами Турции, получается. 그래서 이 사도 바울은 하나님의 뜻이 이 아시아 지역이 아니라 유럽에서 복음을 전하는 것이구나라는 것을 깨닫게 되었고 Через это апостол Павел осознает, что Господь, оказывается, планирует и хочет от меня видеть, благовествовал, чтобы я не в Турции, а в сторону Европы. 그 뜻에 순종해서 자신의 뜻을 꺾고 유럽의 지역에서 복음을 전하기 시작을 했습니다. Он свои желания, свои предположения отбросил и, держась за повеление Божие, он начал следовать в сторону Европы, туда пошел. 갔더니만은 다 반기고 환영을 하던가요? 아, 잘 오셨습니다. 감사합니다. 그러던가요? Он туда пришел, его хорошо все встретили, доброжелательно к нему отнеслись. Так было? 갔더니만은 죽이려고 쫓아다니고 굉장히 어려웠었잖아요. Как он только как он приехал, за ним следовали, его хотели убить, за его преследовали, его гнали. 그런 상황이 주어지지만 하나님께서는 바울이 가야 될 길을 열어 보여주셨고 바울은 그 가운데 순종하면서 헌신했습니다. Хоть и была такая трудная ситуация, но Господь показал ему путь, по которому он должен следовать. Он, в свою очередь, повинуясь, ни на что не взирая, что бы ни происходило, он просто следовал. 하나님이 바울을 통해서 이루고자 하시는 분명한 목표가 있으셨죠. У Господа был определенный план, определенная цель, была определенная цель, которую он хотел добиться через апостола 그 Павла. 목표는 누가 세웁니까? А для этого плана кого же он поставил? 바울이 세웁니까?
апостола Павла поставил? 아니면 하나님이 세우시는 거예요. Эту цель кто поставил? Апостол Павел? Нет, это Господь 하나님께서 그 поставил. 목표를 세우셨기 때문에 하나님이 이루어 가시는 겁니다. Из-за того, что эту цель и этот план поставил сам Господь, и Господь ведет апостола Павла по своему плану, по своему хотению. 그리고 그 목표를 이루시는데 바울을 도구로 사용하시는 거예요. И для того, чтобы достичь каких-то целей, апостола Павла используют как инструмент для достижения этой цели, этого плана. 그리고 그 목표를 이루어 갈 때 바울은 정말로 하나님께 큰 축복을 받겠죠. И когда апостол Павел следовал за этим всем, когда апостол Павел, он, повинуясь этому всему, следовал за повелением Божиим, конечно же, он получил великую благодать. 정말 바울만큼 하나님 앞에 축복받은 사람이 어디 있겠어요. Где же есть тот человек, который получил больше благодати от Господа, нежели Павел? 정말 복음을 위해서 가장 귀하게 쓰임 받았던 사도잖아요. Насколько же это был драгоценный апостол, который трудился ради Евангелия, настолько усердно он проповедовал. 근데 그 축복을 받았다라고 해서 그 삶이 형통하기만 하던가요? Но из-за того, что он получил эту благодать от Господа, является ли то, что его жизнь была полностью благополучной? 아니에요. Нет. 세상 사람들이 볼 때에는 형통한 것이 아니라 공고하기만 한 삶이었어요. Перед человеками, перед людьми мирскими его жизнь была неблагополучной, а наоборот, была в действительности была несчастной. 그렇다라고 해서 바울의 삶을 저주받았다라고 할 수가 있을까요? Через это мы можем сказать, что апостол Павел получил проклятие? 하지만 그것이 축복이었어요, 바울에게는. Нет. Это было благодатью для апостола Павла, большой благодатью. 자, 야곱이 이제 레아와 이제 라헬과 살아가게 됩니다. Вот теперь Яков сейчас живет с Лией и Рахиль. 네, 하나님께서 야곱에게 약속해 주셨던 그 내용은 무엇이었죠? Но какой же смысл обещания Божие было к Якову? 아내를 많이 주겠다 그런 약속이 아니었어요. Не было у него обещания того, что он даст много жен ему. 뭐 좋은 신부감을 내게 주겠다 아니었어요. Но он не говорил, что дам хорошее плодородие тебе. 많은 자녀를 허락해 주겠다. 다산의 약속이었죠. У него было обещание даровано ему, что дам тебе большое потомство. 아브라함에게도 주셨고 이삭에게도 주셨고 야곱에게도 동일하게 주셨던 많은 자손들을 너에게 주겠다. 그 Такое 약속이었죠. же то обещание, которое Господь дал Аврааму, Исааку и Якову, точно такое же ему дал и Якову, также дал обещание великое потомство. 근데 그 약속이 또 레아와 라헬 가운데에서 누구를 통해서 이루어지게 될까요? Но это обещание через кого должно исполниться? Через Лию или через Рахиль? 창세기 29장 31절에 보면 Бытие 29 глава 31 стихе, если посмотрим. 읽어주세요. Господь узрел, что Лия была нелюбима, и отверз утробу ее, а Рахиль была неплодна. 또 야곱은 인생의 쓴맛을 보는 거예요. Опять Яков испытывает горечь своей жизни. 어쨌든 결혼은 했는데 14년 동안 일은 했는데 14 лет проработав, женился. 자기가 정말 사랑하는 라헬한테는 아기가 안 나와요. Той жены, которую он безгранично любит, она не рожает. 근데 레아는 어떻습니까? А Лия, с Лией что происходит? 밑에 32절로 35절을 쭉 한번 읽어보시면요. 32, 33 вниз, если пойдете, прочитаете. 르벤, 시므온, 뭐 레위, 유다 네 아들이 쑥쑥쑥쑥 나오는 거예요. Рувим, Симон, Левия, Иудия. У него очень много детей через нее рождается. 이건 또 자기가 원하는 대로 안 돼요. Но все происходит не так, как он захотел. 자기가 사랑하는 사람, 정말 사랑하는 사람한테는 자녀가 나오지가 않고 있어요. Того человека, которого он искренне любил, она не рождает. 그런데 결국 라헬을 통해서 자녀가 나오게 됩니다. Но в конце концов через Рахиль рождается один ребенок. 11번째 자녀죠. 11-й ребенок. 그게 누구죠? Кто это? 요셉이에요. Иосиф. 자, 생각해 보세요. Сами подумайте. 자기가 정말로 사랑하는 라헬한테 그렇게 바라던 아이가 나왔어요. Вот на столь любимой жены, на столь любимого человека, она рождает одного сына, Иосиф. 그 아이를 더 특별히 사랑했을까요? 안 했을까요? Он больше всего любил этого ребенка или нет? 정말 사랑했겠죠. Очень любил. 정말 특별히 대했겠죠. Очень он любил этого ребенка. 그러니까 나머지 형들이 어때요? А остальные братья, что по отношению к нему? 좋게 보겠어요?
Было ли приятно им это 좋게 안 видеть? 보죠. Конечно же, не было. 아, 우리 아버지는 요셉만 좋아해. Наш отец только Иосифа любит. 그리고 요셉이 하는 행동들이 얼마나 미웠겠어요. И насколько же его попирали братья его старшие. 결국 그 마음이 시작이 되어서 이 요셉을 애굽에다가 이제 팔아버리게 되죠. Из-за того, что у них произошло такое сердце у братьев, старших братьев Иосифа, они продали его в Египет, в рабство. 그래서 요셉이 총리가 되었기 때문에 이스라엘이 애굽으로 들어오게 되고 또 애굽에서 구원을 얻게 되고 하나님의 능력으로 출애굽을 얻게 되죠. Через все это, через все эти случаи, Иосиф становится царем, израильский народ спасается от голода, приходит, живет в Египте, потом он силою Божией обратно исходит из Египта. Таким образом все происходит. 그 가운데 하나님의 큰 계획과 뜻이 이루어지게 되잖아요. 그렇죠? Через все эти вещи, через все эти моменты Божья воля и Божий план реализуются. 이게 누구 때문입니까? Из-за кого так произошло? 야곱 때문입니까? Из-за Якова? 아니죠. Нет. 어떻게 보면 이 복잡한 가정 문제가 나중에는 하나님 계획 가운데 들어가게 된 거잖아요. Вся эта нехорошая ситуация внутри семейства всего в конце концов превращается в благодать Божию. 그 요셉은 나중에 그걸 깨달았잖아요. Иосиф в конце концов это осознает потом. 형들이 나를 애굽에 보낸 게 아니다. Не братья мои отправили меня в Египет. 하나님께서 나를 애굽에 보내주신 거다. Господь меня отправил в Египет. 왜냐? Почему? 우리 가족과 우리 민족을 구원해 주시려고. Для того, чтобы спасти мою нацию, мою семью. 요셉은 깨달았어요. Иосиф понял это. 이 모든 과정들이 하나님의 계획 가운데 다 들어가 있었던 거구나. Оказывается, все было по плану Божьему. 자, 하나님은 야곱에게 무엇을 알려주시려고 하시는 겁니까? Что же хочет Господь донести Иосиф? 결국 우리의 삶 속에서 뜻을 이루고 우리의 삶의 주인은 하나님이다라는 것을 우리에게 보여주시는 거예요. Через образ, прообраз Иосифа Господь показывает для нас, что нашей жизнью мы не владеем. Владелец нашей жизни только лишь Господь. 내 뜻대로 살아가는 것이 아니라 Не по моим замыслам я буду жить. 내가 내 인생을 설계하면서 나아가는 것이 아니라 Я не живу такой жизнью, которую сам запланировал и иду к моей цели. 우리 삶의 주인은 하나님이시고 Хозяин нашей жизни это Господь. 승리자도 하나님이시고 Разрешитель всего тоже Господь. 우리의 삶을 계약하고 이루어 가시는 것도 하나님이시다라는 것을 Тот, кто управляет моей жизнью, всеми моментами моей жизни, также Господь. 그것을 알려주시려고 하는 거예요. Господь хочет это донести до людей. 우리가 하나님 안에서 우리가 무엇을 성취하고 무엇을 얻고 우리가 무엇을 얻고 우리가 영광을 누리는 것이 아닙니다. Мы не живем в процессе нашей жизни для того, чтобы обрести что-то, возрадовать самих себя, либо достичь каких-то своих целей. 야곱이 이런 이제 어려운 삶들이 언제부터 시작이 되었죠? У Якова с каких пор начались такие трудности в процессе его жизни? 이삭에게로부터 축복을 받았을 때 이 모든 삶이 시작이 되기 시작했어요. Когда он только получил благословение от своего отца Исаака, с этого момента у него начались все его проблемы. 오히려 에서는요. А наоборот, Исав, старший брат, 아주 편하게 살았어요. конечно же, он прожил еще более комфортную жизнь. 왜냐하면 이삭이 굉장히 부자였잖아요. Почему? Потому что Исаак был богатым 그리고 человеком. 이삭과 함께 모든 물질을 누리면서 편하게 살았어요. 에서는. Исав вместе с отцом Исааком, потому что он был богатым, разделял все его имущество, жил прекрасной, беззаботной жизнью. 반면에 하나님의 축복을 받은 야곱은요. А Яков, который наоборот получил благодать от Господа, 그때부터 благословение от Господа, 그때부터 고난길이었어요. с этого момента у него началась 왜냐? жизнь страдания. 하나님의 뜻을 이루려면 모든 걸 견뎌내고 짊어져야 하기 때문에. Почему? Потому что для того, чтобы совершить этот план Божий, он должен был преодолеть это все. Все Петр- должно было случиться. 베드로도 마찬가지죠. Также и с Петром все происходило. 베드로에게 예수님이 물었습니다. У апостола Петра Господь спросил: Иисус, 너는 나를 누구라고 생각하느냐? кем ты меня считаешь? 대답했죠. Он ответил: 주는 그리스도요 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 고백을 했어요. Ты Христос, Бог, Сын Бога живого. 그런데 하나님이 베드로의 삶을 어떻게 이루었습니까? 삶을 통해서 어떻게 이루어 나가셨습니까? И также, как же Господь провел путь, каким образом, какими же путями провел жизненный
путь Петра. 부활하신 예수님께서 베드로에게 말씀하셨습니다. Воскресший Иисус такие слова сказал Петру. 젊어서는 너가 원하는 곳으로 갈 테지만 Если хоть и ты желаешь что-то, 늙어서는 띠를 띄우고 너가 원치 않은 길로 갈 것이다. а в молодости твоей, хоть и ты будешь идти правильными и путями, которые ты захочешь, но когда состаришься, ты уйдешь в неправильный путь. 무슨 말이냐면 베드로가 나중에 어떻게 죽을 것에 대해서 예수님께서 말씀해 주시는 거죠. О чем это говорило вкратце Иисус показывал, и Иисус говорил, каким же путем и каким же образом Петр умрет. 베드로는 주는 그리스도여 살아계신 하나님의 아들이십니다. 라는 그 믿음을 가지고 살았습니다. Петр жил с такой уверенностью в то, что Иисус был сыном Бога живого. 근데 예수님께서는 베드로가 가지고 있는 그 믿음을 가지고 살면 어떻게 될 거다라고 말씀을 하고 계시죠. Но Иисус говорит, если ты будешь жить такой жизнью, как ты закончишь? 결국 사람들이 띠를 띠고 매질하고 조롱할 거다. 그 가운데서 살 것이다라고 말씀을 하고 있는 거예요. Господь Иисус Христос говорит ему, что ты будешь жить, люди тебя не будут признавать, люди будут гнать тебя. 주님만을 내가 섬기겠습니다. 라고 했던 이 베드로가 나중에는 어디서 복음을 전합니까? Апостол Петр, который действительно с рвением верил в Господа, в конце концов, где он проповедовал Евангелие? 주님이 붙잡힌 그 장소에서 복음을 전하죠. Конечно же, он проповедовал на том месте, где раньше стоял Иисус. 자신이 3번 예수님을 부인했던 그 장소에서 복음을 전하죠. Где он 3 раза предал Иисуса, на том месте он стоял, дальше проповедовал. 거기서 너희들이 못 박아 죽인 예수가 그리스도다. 회개하고 죄사함을 얻어라. Покайтесь и молитесь, получите покаяние, получите прощение грехов. Вы убили Сына Святого. 그날의 오순절에 성령이 강림해서 3,000명이 구원을 받았습니다. В тот день 3000 человек от его уст получили спасение. 베드로는 그런 삶을 살았어요. Петр жил такой жизнью. 그리고 나중에는 십자가에 못 박혀서 예수님과 같이 이제 순교를 당하게 되죠. И в конце концов он умирает такой жизнью, как и умер на кресте, был повешен, как Иисус Христос. 전승에 보면은 내려오는 책에 보면은요. Если мы посмотрим все книги записанные, 내가 예수님과 똑같이 어떻게 죽을 수가 있냐? сказано, что как я могу умереть так, как Христос? 나를 십자가에 거꾸로 매달아서 죽여줘라. Я головой вниз умру на кресте, сказал. 베드로는 그러한 삶을 살았어요. Петр такую жизнью прожил. 주는 그리스도의 살아계신 하나님의 아들이십니다라는 믿음을 가지고 살아갈 때 Когда он жил с верой и надеждой в то, что Иисус является Сыном Божиим, 베드로에게 주어진 인생은 그와 같았어요. жизнь апостола Петра стала такая. 사람들이 봤을 땐 저주받았다라고 생각하겠죠. Многие люди могут подумать, что он получил проклятие от Господа. 공고한 인생만을 살았다라고 생각을 Они 하겠죠. могут подумать, что несчастной жизнью он прожил. 근데 그게 저주일까요? Но это несчастье разве? 아니죠. Проклятие разве? Нет. 자, 베드로전서 5장 한번 보겠습니다. 1 Петра, 5 глава откроем. 베드로전서 5장 1 Петра, 5 глава, 12 стих. 5장 10절 1 Петра, 5 глава, 12 стих. 베드로전서 5장 10절 10 стих, извиняюсь. 1 Петра, 10 глава, 1 Петра, 5 глава, 10 стих. 같이 읽겠습니다. Если нашли, прочитаем вместе. Всякая благодать, призвавшая нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам по кратковременным страданиям вашим да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да сделает непоколебимым. 영광은 영원한 것입니다. Здесь сказано так, что благодать. 하지만 고난은 잠깐입니다. Бог, здесь сказано, что Бог же всякая благодати. 영원한 영광을 위해서 잠깐 고난을 받은 사람은 온전케 되고 굳게 되고 강하게 되고 털을 견고케 한다. Сам по кратковременному страданию вашим да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да сделает непоколебимыми. 자, 세상 사람들도 마찬가지잖아요. Также и люди этого мира. 누구를 더 훌륭하게 생각을 합니까? Кто же считаются знаменитыми и кто же в мире считается 1번. такими людьми, 정말 которые что-то 어렵지만 스스로가 정말로 열심히 노력하고 정말로 스스로 열심히 그러니까 노력해서 정말 훌륭한 사람이 된 사람과 Вот смотрите, первый вариант. Тот человек, который жил очень трудной жизнью,
жил очень страдая, но своими силами, преодолев это все, стал великим человеком. 부모님이 대기업의 사장이에요, 회장이에요. Он там начальник какой-то. 그래서 그 재산을 그냥 물려받아서 이제 돈 많은 사람이 된 것과 Или же второй вариант, тот человек, который получил наследство от своих родителей, стал богачом таким образом. 누구를 더 훌륭하게 생각을 합니까? Кто же является важным и кто же является великим человеком в жизни? 1번이죠. Конечно же, первый вариант, который достиг своими 그리고 силами. 부모님 돈 물려받아서 그렇게 막 흥청망청 쓰고 하는 사람들이 잘 알아주지를 않잖아요. Те люди, которые получили какой-то определенный капитал от своих родителей, либо получили большие деньги просто так, конечно же, они не получают какого-то признания в этом мире. 마찬가지로 하나님께서 우리에게 이런 고난 자체를 주시는 것은 Точно так же все моменты, которые Господь дает нам в этих страданиях, 고난 자체가 목적이 아니에요. 그렇죠? цель дарования этого страдания это не дать страдания человеку. 고난 자체가 목적이 아니라 더 큰 영광을 주시기 위함이잖아요. Господь дает нам все эти трудности не для того, чтобы мы страдали, а для того, чтобы дать еще большую славу для нас. 왜 야곱이 20년 동안 이렇게 수많은 일들을 겪게 하셨습니까? 하나님께서. Почему же Иаков преодолевал такие многие трудности в процессе жизни своей перед Господом? 왜냐하면 야곱은 이제 아브라함과 이삭보다도 야곱을 통해서 하나님께서 주셨던 그 민족의 약속이 실제적으로 이루어지는 때였어요. Потому что он стал тем человеком, через которого должно было произойти потомство, не через Исава, не через старшего брата, а через него. И через него, через процесс его жизни Господь вел его. 무슨 말이냐면 Что это значит? 하나님께서 아브라함과 이삭에게 바다 모래보다도 많은 자손을 주겠다라고 약속을 하셨죠. Господь даровал обещание Аврааму и Исааку, что будет как море их потомства. 근데 아브라함에게는 몇 명? Но у Авраама сколько? 이삭 한 명. Исаак один. 이삭에게는 몇 명? А от Исаака сколько произошло? 야곱과 에서 두 명. 2. 약속은 컸는데요. 근데 실제적으로는 아이들이 자손들이 별로 없었어요. Было обещание великое от Господа, но их потомство не было большое. 그런데 이제 야곱 때에 하나님의 약속이 구체적으로 보여주셨잖아요. 그렇죠? Но посредством Иакова обещание Божие, оно полноценно проявилось. 하나님의 더 큰 계획과 뜻이 이루어지기 위해서 야곱은 더 누구보다도 더 큰 고난을 받았어요. Для того, чтобы Божья воля и Божий план полноценно мог реализоваться, полноценно мог показаться, Иаков получил больше страдания, нежели другие. 하나님의 계획이 구체적으로 보여주시는 때였기 때문에. Потому что пришло время для того, чтобы Господь мог показать свою истинную волю и свой план. 하나님이 보실 때 고난은요. Перед Господом страдание это 우리가 생각하는 것과는 다르죠. перед нашими мыслями, и наши предположения, сравнимые с страданиями по отношению с Господом и нами, наши мысли, они разнятся 우리가 очень 뭐 сильно. 좀만 어려워지고 좀만 힘들어지고 공고해지면 아 고난받고 있구나라고 이야기를 합니다. Мы говорим, что если человеку немножко трудно, если он преодолевает какие-то трудности, мы говорим, что он, оказывается, получает страдания. 하나님께서 나에게 고난을 주셨구나. Господь, оказывается, мне дал страдания какие-то. 우리는 고난이다라고 이름을 붙여요. 그렇죠? Мы же все время ко всем ситуациям прилепляем слово страдание. 근데 하나님이 우리에게 주실 때는 고난이라는 이름으로 우리에게 주시는 것이 Но 아니에요. Господь, когда дает нам все эти ситуации, Он не дает нам страдания, не дает нам все эти ситуации, происходящие в нашей жизни, для того, чтобы мы страдали. 뭐로 주시는 줄 아십니까? Знаете, для чего Он позволяет этому всему случиться? 그게 베드로 전서의 주제예요. И это смысл Писаний, местописания апостола Петра. 베드로 전서의 주제는 은혜입니다. 1 Петра описывается благодати Божией. 한번 은혜라는 것을 알고 베드로 전서를 쭉 한번 읽어보세요. И рассмотрите 1 Петру, все главы прочитайте и задумайтесь о том, что такое благодать. 은혜라는 단어가 많이 나오는지 고난이라는 단어가 많이 나오는지.
И сравните, больше ли слов о благодати говорится, либо больше ли говорится о страданиях. 어떤 단어가 많이 나올까요? Какое же слово больше всего произойдет в этих стихах? 베드로전서의 주제는 은혜입니다. В 1 Петре говорится больше всего о благодати. 그런데 고난이라는 단어가 더 많이 나와요. Но больше всего, еще больше всего, нежели благодати, говорится о страданиях. 근데 그게 은혜예요. Но страдание – это благодать. 5장 12절 한번 볼까요? Откроем 5 глава, 10 стих. 5장 12절 1 Петра, 5 глава, 12 стих. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Сие кратко написал я вам через Силуана, верного, как думаю, вашего брата, чтобы уверить вас, утешая и свидетельствуя, что это истинная благодать Божия, в которой вы стоите». 자, 어떤 은혜이길래 참된 은혜를 증거했고 베드로 전서를 통해서 너희는 이 은혜에 곧게 서라라고 했습니다. Здесь сказано, что где бы вы ни стояли, и я свидетельствую об истинной благодати Божией. 그 은혜가 무엇일까요? В чем же заключается эта Божья благодать истинная? 그것이 바로 고난이다라는 거예요. Это страдание. 성경의 은혜는 В Библии благодать описывается таким образом. 야곱이 받은 축복과 은혜, Благодать, которую получил Яков, 이제 베드로가 받았던 축복과 은혜, благодать и Божья благодать, которую получил Петр, 그리고 바울이 받았던 축복과 은혜, и также благодать и благословение, которое получил апостол Павел. 모든 것이 고난을 통해서였습니다. Все это происходило через страдания. 그리고 결국에는 그 고난을 이겨냈을 때 무엇을 이루느냐? Когда они преодолевали все эти страдания, когда преодолевали все трудности, что же происходило в конце? 주님의 뜻을 이루는 거예요. Божья воля проявлялась, Божий план реализовывался. 우리는 기도를 해야 되죠. Конечно же, мы должны будем молиться. 무엇을 기도해야 될까요? Для чего мы должны будем молиться? 주님께 보여주시라고. Господь, покажи нам, 왜 내 삶은 이러한 삶 가운데, 이러한 형편 가운데 있는지, почему же моя жизнь находится в таком вот облике? 왜 나에게 이러한 삶을 허락해 주셨는지, Почему же, Господь, Ты позволил мне жить такой жизнью? 또 이 삶 가운데에서 주님께서 나를 통해서 무엇을 이루려고 하시는지, 무엇을 주시려고 하시는지, Через всю эту жизненную ситуацию, жизненный процесс мой, что Ты хочешь мне дать и что Ты хочешь сделать? 모른다면 기도해야 되죠. Если вы не знаете этого, нужно молиться вам. 깨닫게 해주시라고. Господь, дай познание этому всему. 하나님께서 나를 통해서 이루고자 하시는 계획이 무엇인지 알게 해주시라고. Господь, дай мне познание и разумение, чтобы я мог понять, для чего Ты это все делаешь в процессе моей жизни. 또 그것을 알게 해주시고 깨닫게 해주셨다면 다음엔 어떻게 해야 될까요? Если Господь дал вам разумение, дал вам понимание этому всему, для чего это так делается, следующий поступок, какой вы должны будете 또 сделать? 기도해야죠. Еще молиться. 그 뜻에 묵묵히 순종하면서 갈 수 있도록 인도해 주시라고. Господь, веди мои стопы для того, чтобы я с повиновением и послушанием мог делать все возможное для Твоего плана и для Твоего дела. 저는 그게 그리스도인들의 기도라고 생각을 합니다. Я считаю, что это истинная молитва христиан, такая молитва. 그게 가장 올바른 그리스도인들의 기도라고 생각이 들어요. И думаю, считаю, что это самая правильная, самая верная молитва и прообраз молитвы христиан. 내 뜻을 이루기 위해서 기도하는 것이 아니라 Молиться не ради моего хотения, 나를 통해서 이루어 주시고 보여 주시려고 하시는 하나님의 계획을 먼저 바라보는 것이 중요하고 самое важное взирать на волю, взирать на план, который Господь хочет проявить. 그리고 그것이 내가 원하는 것이 아니고 내 뜻이 아니다 할지라도 Но если это мне не угодно, если это не подобает моим каким-то мыслям и предположениям, 주님의 뜻 가운데 제가 묵묵히 순종하면서 갈 수 있도록 도와주세요. но нужно молиться, Господь, помоги, чтобы я молчаливо мог без ропота следовать только лишь за Твоим повелением и только лишь за Твоим помыслом. 이 길이 비록 힘들고 내가 원하지 않는 길이지만 Хоть и этот путь трудный путь, хоть и этот путь тот, который я не хочу преодолевать, 그 길에 묵묵히 순종하면서 나아갈 수 있도록 해달라고. но Господь, помоги, чтобы я мог
беспрекословно, без ропота преодолеть весь этот путь и весь тот путь, который ты мне даруешь. 그랬을 때 주님의 뜻이 우리를 통해서 이루어지게 되고 Через это, через весь такой образ человеческий, Божий план, Божья воля проявится через нас. 얼마나 큰 영광이에요. Насколько же это большая слава, 그 크신 하나님이 나를 통해서 뜻을 이루어 가신다니까요. настолько великий Бог проявляет свой план и свою волю через меня. Насколько же это великое дело? 내가 원하는 것을 이루었을 때 얻는 것이 더 클까요? 아니면은 하나님이 원하시는 것이 나를 통해서 이루어졌을 때 얻어지는 것이 클까요? Что наибольшее вы обретаете, если вы поступаете по своему хотению, сделаете так, как вы хотите, обретаете больше всего, или же делаете по Божьему повелению, делаете так, как от вас хочет видеть Господь, и исполняете это, и через вас проявляется воля Божия, или тогда вы получаете больше и приобретаете больше. В каких вариантах вы больше приобретете? 당연히 나를 통해서 하나님의 뜻이 이루어질 때 나에게 주어지는 영광이 정말로 크겠죠. Естественно, когда через вас проявляется истинная воля Божия, когда через вас исполняется план Божий, конечно же, слава и вознаграждение за то или иное через вас, она будет велика, нежели от ваших планов. 그러기 위해서 고난도 공고한 날도 분명히 주어지게 되는 거예요. И обязательно, рано или поздно, придет день, когда вы узнаете, когда объявится вам. 우리가 먼저 주님의 계획을 알고 그것을 알았다면은 우리는 묵묵히 가야 됩니다. В первую очередь, если мы поняли суть планов Божьих, если мы поняли волю Божию, тогда мы должны будем просто лишь повиноваться и следовать за ним. 우리가 당하는 어려움, 곤란 자체가 목적이 아니라 Принципом нашей жизни не должны являться страдания, какие-то препятствия, которые есть в пути нашей. 우리가 고난만 없애달라고 기도할 때 있잖아요. 이거 없애주세요. 너무 힘들어요. Есть же много моментов, когда мы молимся: Господь, убери это, убери то, это страдание, те страдания, помоги мне. 이거 избавиться от 자체가 없어지는 것이 목적이 아니라 Но цель не избавиться от этих вещей всех. 우리는 그 가운데에서 주님의 뜻을 이루어야 되는 거잖아요. Вы 그렇죠? должны во всех этих процессах, во всех этих временах своей жизни должны будете исполнять все и преодолевать все. 그래서 이 야곱의 이제 이야기를 이제 살펴보면 И если мы посмотрим об Иакове сегодня, 어쩌면 посмотрели, 한 편을 살펴보면 그렇게 중요한 내용들은 아니에요. 그렇죠? по одной теме, если рассматривать, не такие уж и глобальные и важные темы. 근데 이러한 것들을 다 모아서 결국에는 하나님의 뜻을 이루어 나가시는 거잖아요. Но если мы подытожим все это, если мы сольем воедино все эти случаи, все эти жизненные процессы, через это Божья воля проявилась великая. 이제 창세기 47장에 보면 Если Бытие посмотрим, 이 야곱이 굉장히 늙었을 때 바로 왕을 만나게 됩니다. в Бытие, когда в 47 главе Яков встречается с фараоном. 근데 이제 바로 왕이 야곱에게 이제 물어요. И этот фараон спросил у него: 또 나이가 몇 살이냐? сколько тебе лет? 생긴 거에 비해서 너무 늙어 보이는 거예요. По телосложению, по его лицу, для него казалось, он выглядел очень старым человеком. 굉장히 늙어 보인 거예요. Очень старым он 근데 이제 выглядел. 나이가 많기는 했어요. 그때 나이가 야곱이 130살이었었거든요. Конечно же, у него возраст был большой, 130 лет ему тогда было. 근데 아마 좀 수명이 좀 더 길었었던 것 같아요. Но 그리고- это время тоже промежуток 그리고 прошел 그 больше. 130살보다도 더 늙어 보였던 것 같아요. Но, наверное, если он такие слова произносил, значит, он был похож не на 130-летнего дедушку, но еще больше, на больше еще старшего 그러니까 поколения. 야곱이 человека. 뭐라고 얘기하는 줄 아세요? Яков, знаете, что ему ответил этому 내 фараону? 인생이 험악한 세월을 보내서 이렇게 늙어 보입니다. 험악한 세월을 보냈다라고 그래요. Малые несчастные дни жизни моей и не достигли до лет жизни отцов моих, и в страданиях они прошли. 바로 왕은 이방인이죠. Фараон, он язычник. 하나님께 축복을 받고 하나님의 인도하신 삶을 살아갔는데 어떻게 이방 사람 앞에서 내가 험악한 인생을 살았다라고 이야기할 수가 있을까? Каким образом
Тот человек, который избранный Господом, избранный человек Господом перед язычником может говорить, что он несчастной жизнью прожил, странствование. 그것은 원망이나 불평의 삶이 아니죠. Конечно же, это не жизнь, которую он хочет показать, что он несчастной жизнью, либо он роптает на эту жизнь. Нет. 그리스도인의 삶이 그럴 수 있다라는 거예요. Это обозначает то, что жизнь христиана может протекать такой жизнью. 항상 편하고 기쁨 가운데 걱정과 근심이 없는 삶만을 살아간다 그게 아니다라는 거예요. Это обозначение того, что христиане не только лишь живут беззаботной жизнью, ни о чем не беспокоясь и без страданий. Нет. 주님의 뜻을 이루는 데에는 세상 사람이 볼 때에도 정말 험악한 인생일 수도 있다라는 거예요. Это обозначает то, что при взгляде других мирских людей наша жизнь может показаться перед ними несчастной и бессмысленной какой-то. 하지만 그것이 주님의 뜻을 이루어가는 과정이다라고 한다면 Но если это способствует для совершения плана и реализации плана Божьего, 저희는 마땅히 그 길을 묵묵히 순종하면서 나아가야 될 거예요. мы должны будем просто лишь с послушанием двигаться по этому пути и преодолевать весь этот путь. 하나님께서 우리에게 기회를 주셨죠. Господь дал нам шанс. 얼마 남지 않은 기회를 주신 것 같아요. Господь дал нам возможность и шанс. 우리도 Недолго осталось. 이와 같이 살아가야 되지 않을까요? Не нужно ли нам жить такой же жизнью тогда? 정말 마음에 각오를 하셨으면 좋겠어요. Хотелось бы, чтобы вы были целеустремленные в своей жизни. 그러니까는 바이러스 이전처럼 살아가는 것이 아니라 Вы не должны жить как до вируса. 정말 마음에 다짐을 하고 В действительности вы должны с искренним сердцем, 내가 주님의 뜻을 이루기 위해서 고난도 각오하겠다라는 그 마음으로 앞으로는 действительно с мыслями такими в сердце, что даже страдания я преодолею ради воли Божией. 그러한 마음으로 또 주님 오시는 날까지 힘있게 살았으면 좋겠어요. Хотелось бы, чтобы именно с таким сердцем до пришествия Господа в этот мир, пришествия Иисуса, вы прожили с таким целеустремленным, с целеустремленностью. 그리고 그렇게 살아갔을 때 주님 앞에 서게 되면 얼마나 큰 영광이 함께 하겠어요, 그렇죠? Если вы проживете такой жизнью, насколько же слава Божия, насколько же похвала Божия будет пребывать вместе с вами на том свете. 우리가 그 영광을 좀 바라보았으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы на благодать эту мы могли взирать. 빨리 보고 싶습니다. Хочу вас очень скоро увидеть. Очень Давайте. соскучился по вам. 다음 주에는 얼굴 보면서 함께 또 교제해요. На следующей неделе вместе встретившись, еще пообщаемся 네, больше. 기도하겠습니다. Помолимся вместе. 네, 하나님 감사합니다. Господь Отец, мы благодарим Тебя. 오늘도 저희들 말씀으로 또 교훈하여 주심에 감사를 드립니다. Господь, благодарим Тебя за сегодняшнее наставление посредством Слова Твоего, Господь. 야곱의 삶을 통해서 또 우리의 삶을 인도하시고 이끌어 가시는 주인은 하나님이시다라는 것을 또 알게 해주시고 Через жизнь Якова мы осознали, Господь, что вся наша жизнь может быть ведома только лишь Тобою. 그 뜻 가운데 또 묵묵히 순종하며 나아갈 수 있는 저희들이 되기를 원합니다. Господь, мы желаем, чтобы среди всего этого процесса, всех этих реализаций Твоих только планов и воли, мы стали послушными. 그 가운데 주어지는 많은 어려움과 고난도 함께 하겠지만 Господь, хоть и будут пребывать многие трудности, препятствия и страдания во всех путях наших, 주님께서 우리에게 주신 은혜를 바라보고 또 약속의 말씀을 붙잡는 가운데 또 묵묵히 또 감당할 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, во всех этих трудностях помоги, чтобы мы могли взирать только лишь на Твою благодать, взирая с надеждой на Твое волеизъявление. Господь, помоги, чтобы мы могли преодолевать все эти трудности. 주님 오시기 얼마 남지 않은 이때를 살아가는 저희들 모두가 주님의 영광, 모두가 주님께서 주님 앞에 섰을 때 또 영광 가운데 함께할 수 있는 저희들이 되기를 주님 간절히 소망합니다. Господь, в это мы, те люди, которые пребываем в нынешнее время, в том веке, которым осталось недолго до Твоего пришествия, Господь, помоги, чтобы мы могли жить правильной жизнью для того, чтобы в будущем в Царстве Твоем могли предстать со славой Твоей, Господь. 저희들을 인도하여 주시고 이끌어 가 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, чтобы мы были ведомы только лишь с Тобой, и чтобы Ты вел нас. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 잠깐 광고할게요. Объявление. 예. Малое 이제, объявление, скажем. 이제 다음 주 이제 일요일부터
네, 집회를 정상적으로 이제 진행을 할 거예요. Со следующей недели мы уже полноценно начнем в церкви собираться. Появилась такая возможность уже. 이제 수요 말씀도 그리고 이제 주일 말씀도 그리고 이제 청년 교제 뭐 이제 구역 모임 이런 이제 교제들도요 정상적으로 진행이 될 거고 Воскресная проповедь, прослушивание проповеди в среду, домашние ячейки, молодежная группа, молодежное общение. Все будет происходить так, как было 그리고 раньше. 이제 여러분들이 궁금해하시는 이제 집회에 대한 일정 부분들은 И также по всем вашим интересующим вопросам, связанным насчет семинаров, 이제 상황을 좀 보는 가운데 교제 가운데 또 일정을 좀 잡아보도록 하겠습니다. и также через общение, через, Да. через рассмотрение всей состоящей ситуации, по ситуации будем рассматривать и запланируем что-либо. 근데 우리가 좀 지켜야 될 내용들이 있어요. И есть определенные правила, которые мы должны будем соблюсти вместе с вами. 함께 모일 수 있는 대신에 좀 지켜야 될 이제 내용들이 Для 있는데 того, чтобы мы могли собираться на этом месте, есть определенные правила. 이제 잘 아시는 내용들이죠. Конечно же, вы, наверное, эти правила сами 모두 осознаете и знаете. 마스크 쓰고 오셔야 되고 Все, кто приходит в церковь, должны в обязательном порядке быть в масках. 그리고 이제 건강이 좀 안 좋으신 어르신들이나 이제 어린 아이들은 이제 집에 있어도 이제 집에 있는 쪽으로 생각을 하시면 좋으실 것 같아요. Старшее поколение, которое находится в болезнях, либо со здоровьем проблемы, маленькие дети, у которых проблемы со здоровьем, либо каким-то образом болеют. Хотелось бы, чтобы вы помнили, что нужно в эти времена оставаться дома. 그리고 이제 교회 안에서 이제 뭐 소독제나 이런 것들을 다 비치해 놓을 거예요. Внутри церкви 그래서 будут антисептики, многие антисептики будут, они стоят, установятся. 또 인사 같은 부분들도 오랜만에 봐서 너무 반가워서 막 안고 뽀뽀하고 싶고 그러고 싶을 건데 Конечно же, из-за того, что долгое время мы вместе с вами не виделись, конечно же, хочется обняться, поцеловаться и обнять друг друга груди, 마음으로 해주세요. но сердцем своим. 네, 서로 이제 악수 같은 것들도 이제 하시지 마시고 Хотелось бы, чтобы, когда приходите, чтобы за руку не здоровались. 간단하게 이제 인사하시면 좋으실 것 같아요. Хотелось бы просто, чтобы поздоровались на расстоянии. 예, 그거는 이제 좀 지켜주셨으면 좋겠고요. Хотелось бы, чтобы телесного контакта никакого 이제, не было, и хотелось бы, чтобы такие правила мы соблюдали. 또 음식을 통해서 바이러스가 많이 전염이 되기 때문에요. Из-за того, что этот вирус может передаться и через питание, через пищу, 당분간 교회에서 이제 음식이나 차이 이런 것들은 제공을 할 수가 좀 없습니다. и в церкви теперь чаепитие, либо какие-то кушания на краткое время прекращаются. Ни чая, ничего не будет здесь стоять. 집회를 이제 하되 그것을 지켜달라는 요구 사항이에요 나라에서의. И для того, чтобы мы могли собираться, правительство либо законодательство требует от нас таких вот условий, для того, чтобы мы соблюдали это. 그런 것들은 좀 이해해 주셨으면 좋겠고 Хотелось бы, чтобы с пониманием к этому все могли отнестись. 자리도 서로가 좀 1m씩 떨어져 앉아 있어야 되기 때문에 Из-за того, что когда вы придете, все места должны будут на расстоянии, каждый должен находиться по 1 метру. 또 교회에 오셨을 때 자리를 조금 안내를 해 주실 거예요. Когда вы придете в церковь, мы разделим определенные зоны, куда нужно будет садиться. 늘 앉던 자리가 아니라도 또 안내해 주신 자리에 모두가 좀 앉아 주시고 협조해 주시면 좋으실 것 같아요. Хотелось бы, чтобы вы поспособствовали тому, я знаю, что у вас у каждого есть свои места, но из-за того, что нужно держать расстояние, хотелось бы, чтобы вы по линии, которую мы разметку сделаем, туда садились и с пониманием отнеслись. 뭐 해야 될 게 좀 많지요. Конечно же, много дел, которых нам нужно предстоит держаться и делать. 근데 뭐 이거는 뭐 아무것도 아니고 만나는 것 자체가 어디예요. 너무 감사하죠, 그렇죠? Но по сравнению с тем, сравнивая с тем, что мы можем уже встретиться вместе с вами, сидеть вместе, пребывать в общении, по сравнению с этим, те правила, которые мы должны соблюдать, это ничто. 함께 모일 수 있는 것만으로 은혜죠, То, 그렇죠? что мы уже можем вместе собираться и видеться, это тоже великая благодать проявленная. 우리가 그것을 좀 더 바라보면 좋으실 것 같습니다. Хотелось бы, чтобы и на это тоже вы обратили большое свое внимание. 좋은 하루 보내시고 Хорошего вам всем дня, 또 좋은 한 주 보내세요. хорошей всем вам недели, благополучной. До свидания. До Спасибо свидания большое. всем. Спасибо большое. 네.